Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые участники первой Всероссийской онлайн-студенческой конференции с международным участием, конференции, посвященной вопросам, проблемам исторических исследований, студенческой конференции. Башкирский государственный педагогический университет имени Акмуллы, Институт исторического, правового и социально-гуманитарного образования, кафедра отечественной истории рады вас приветствовать на этой конференции, как я уже сказала, первой конференции, которая объединила студентов из 19 вузов Российской Федерации и 4 дружественных нам вузов стран СНГ. Мы очень рады такому хорошему отклику, рады тем статьям, которые вы прислали, и надеемся на то, что сегодняшний день будет плодотворным, и каждый из вас сможет проявить себя, заявить о своих результатах своих исследований, о тех первых шагах, которые делают многие студенты в науку, потому что среди тех статей, которые поданы, есть как студенты младших курсов, так и студенты уже магистранты и аспиранты, которые действительно не один год ведут научные исследования, исторические исследования в разных областях. И проблемное поле, заданное кафедрой отечественной истории в этой конференции, очень широко взято, да, и это говорит о том, что амбиции в конференции, да, в обсуждении этих вопросов действительно очень широкие. И хотелось бы, чтобы были действительно сегодня и некоторые междисциплинарные такие перекресты, находки, которые имели бы дальнейшее перспективное продолжение в исследованиях. Возможно, появятся совместные идеи совместных исследований, которые тоже на сегодняшний день достаточно актуальны. И две секции, которые... Опять-таки скажу, что объединили действительно много разных, в том числе и междисциплинарных тем. Это секция «Россия и мир. История внутренней и внешней политики». Здесь участники будут говорить действительно о вопросах как зарубежной, так и отечественной истории, и вопросах, именно связанных с синхронизацией всеобщей истории, отечественной истории. Да? Поэтому, что на сегодняшний день очень важно, и в преподавании истории в том числе. И вторая секция, эта секция названа «Актуальные вопросы методики преподавания истории и обществознания», но акцент, как вы уже понимаете, будет сделан в большей части, конечно, на региональной истории, на краеведении, тем более надеемся, что география участников сегодняшней конференции позволит все это многообразие и опыт, накопленный в странах, в регионах, как раз сегодня продемонстрировать как в области региональной, так и локальной истории тоже. Поэтому я еще раз желаю всем участникам от имени нашего руководства университета, от имени нашего университета и института хорошей, плодотворной работы, взаимосвязей, перспективных, дружественных таких связей и сотрудничества в дальнейшем. И, конечно же, удачного, хорошего выхода сборника, хорошего сборника, который, в общем-то, сейчас, насколько я знаю, уже достаточно полно сформирован и представлен, по-моему, в 150, если я не ошибаюсь, да, Рустем Закирович, в статьях. Да? И я должна представить сегодня, можно сказать, закоперщиков, наверное, в этой конференции, студенческой исторической конференции. Это кафедра отечественной истории в лице заведующего кафедры, кандидата исторических наук, доцента Алмаева Рустема Закировича и профессора кафедры отечественной истории, как я уже сказала, доктора исторических наук, который сегодня здесь с нами. Это Зайнетдинов Шамиль Рашитович. Его многие коллеги уже знают по активному участию в подобных мероприятиях. Уважаемые коллеги, хорошей, продуктивной работы. Пожалуйста. Спасибо большое, Оксана Алексеевна. Оксана Алексеевна, по-моему, не представил я вас. Перед вами с приветственным словом выступила директор Института исторического, правового и социально-гуманитарного образования нашего Башкирского государственного педагогического университета имени Мифтахиддина Акмуллы Шамигулова Оксана Алексеевна. Спасибо, Оксана Алексеевна. Мы продолжаем нашу пленарную часть, которая будет состоять из приветственных обращений
наших уважаемых коллег, руководителей вузов. Поэтому с большим удовольствием следующее слово я передаю декану исторического факультета Национального университета Узбекистана имени Мирзо Улугбека, доктору политических наук, профессору Муминову Алишеру Гафаровичу. Алишер Гафарович. Спасибо. Позвольте приветствовать участников первой международной конференции от имени исторического факультета Национального университета Узбекистана. Позвольте поблагодарить Башкирский государственный педагогический университет за такую инициативу, за то, что они собрали нас всех за одним столом, хотя мы и в онлайн-режиме, и имеем возможность общаться. Я полагаю, что сегодняшняя встреча, сегодняшняя конференция, конечно же, послужит в дальнейшем, окажет нам содействие в более близком общении. Я хочу отметить, что очень солидный состав участников этой конференции. 23 вуза, вот до меня было сказано, более 100 тезисов и докладов прошли в сборник. Это тоже показатель, очень хороший показатель для конференции и для сборника, который будет опубликован, я надеюсь. Сегодняшняя конференция убедительно показывает. Небольшой сбой связи, да? Техническая заминка. Ага. Да. Сегодняшняя конференция убедительно показывает, насколько велик интерес к вопросам истории. Радует, конечно, и то, что молодежь очень активно интересуется, очень активно занимается этими вопросами. Это является показателем того, что интерес к истории он не будет угасать, а будет все более и более возрастать. Конечно же, я уверен, что мы сегодня заслушаем очень интересные, очень содержательные выступления нашей молодежи. И результатом сегодняшней конференции будет более тесное общение и будет способствовать появлению возможности дальнейшего общения и дальнейших научных поисков. В заключение позвольте пожелать успехов нашей конференции и всем организаторам и участникам. Спасибо. Спасибо большое. Огромное спасибо, Алишер Гафарович. Особая признательность вашему Национальному университету Узбекистана. Очень большое количество статей, заявок подано. Мы очень рады этому и надеемся на дальнейшее плодотворное сотрудничество. Следующее приветственное обращение позвольте представить заместителю декана по научной работе Белорусского государственного педагогического университета имени Максима Танка Павлу Аркадьевичу Матюшу. Спасибо большое, дорогие коллеги, уважаемые друзья. Я рад приветствовать вас на таком масштабном научном форуме. Спасибо за приглашение Оксане Алексеевне, Рустаму Закировичу. Сердечный привет вам от Вероники Петровне, которая находится в отпуске сейчас. Спасибо. Да, я обязательно передам. Для меня действительно почетно открывать такое значимое событие, которое объединяет представителей не только различных регионов Российской Федерации, но и стран бывшего Советского Союза. Действительно, мы постарались серьезно подойти к участию в этом мероприятии. От нас была подана 21 заявка, предварительно был проведен такой серьезный отбор. Ваш отбор еще более такой был серьезный.
Вот. И действительно для студентов это очень важно общаться со своими сверстниками. Это действительно для них точка роста. Это первый шаг их научной карьеры, большой научной карьеры. Поэтому я хочу пожелать всем организаторам, участникам плодотворной работы, новых контактов, интересных знакомств и, конечно же, дальнейшего сотрудничества. В свою очередь, я хочу пригласить всех участников сегодняшнего мероприятия на наше традиционное мероприятие, которое проходит последнюю декаду апреля. Она так и называется, декада студенческой науки. Это целая череда мероприятий, которые проходят в международном формате. Это и конференции. Наша конференция, которая проводится на историческом факультете социально-гуманитарные науки в профессиональном становлении педагога. Ну, это также всевозможные квизы, квесты, научные митапы. Все эти формы, которые сейчас актуальны, которые на слуху, мы практикуем, и все информационные письма будут разосланы. Вот. Ну, в общем-то, я считаю, что вы делаете очень важный, правильный шаг, и желаю вам дальнейших успехов, чтобы мы также встретились на второй Всероссийской студенческой конференции с международным участием, третий и так далее. Добрый путь. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо, уважаемые коллеги. Спасибо. Мы с удовольствием, я думаю, что примем участие тоже, и спасибо за приглашение на апрельские мероприятия. Ежегодно мы знаем, что в вашем вузе проводятся и прекрасная международная олимпиада по педагогике, и конференции на историческом факультете. Если можно, уже скажу, дружественным к нам, да, поэтому с удовольствием примем участие. Спасибо большое. И также привет Веронике Петровне. Борис Аркадьевич, спасибо огромное за теплые слова. Это уже не первое мероприятие, в рамках которого мы сотрудничаем. Уже наши преподаватели и студенты участвовали в двух таких форумах международных, и мы тоже выражаем надежду, что мы и в дальнейшем углубим наши научные связи. Также, уважаемые коллеги, от себя лично тоже позвольте выразить уверенность, что сегодняшнее такое содержательное общение молодых людей из обширного такого постсоветского пространства в рамках нашей конференции позволит обсудить действительно очень важные, очень актуальные, дискуссионные, непростые вопросы истории, преподавания истории обществознания. Мы с вами прекрасно представляем то, что в последнее время много очень разных спекуляций на историческую тему, на сюжеты российской и мировой истории. Очень много фальсификаций исторических фактов, и поэтому молодым людям особенно важно вот такое глубокое знание и понимание глубинных механизмов исторического развития. И не нужно забывать о том, что историческая наука, она является таким важным звеном в патриотическом воспитании, формировании гражданственности молодого поколения. Но интерес к нашей конференции был действительно очень велик, и более 150 подано статей. И хочу вот снять некоторые вопросы, почему того или иного студента не оказалось в рамках программы. Вы нас тоже поймите, то, что и наши временные возможности, кадровые возможности, технические возможности не совсем позволили это сделать. Как отметила Оксана Алексеевна, у нас две
большие секции, там выступают по 11 спикеров. Все остальные участники конференции, они также участники, поскольку конференция транслируется в Ютубе. И сейчас идет процесс комплектования электронного сборника, который мы надеемся разместить в Ринсе. Об этом вас подробно оповестим конкретно. И каждый участник нашей студенческой онлайн научно-практической конференции получит сертификат участника этой конференции. Ну, на этом мы завершаем пленарную часть нашего студенческого форума. Ну, сделаем небольшую, наверное, паузу минут на 5 и продолжим работать в рамках уже наших секций, уважаемые коллеги.
YouTube, да? Так, еще раз добрый день, участники нашей конференции. Мы продолжаем нашу работу в рамках первой секции «Россия и мир. История внутренней и внешней политики». Ну, давайте, значит, уважаемые студенты, постараться придерживаться регламента. 7-8 минут ваше выступление. Начинаем мы с Кухарского Никиты Андреевича, студента исторического факультета Белорусского государственного педагогического университета имени Танка. Вы можете начать подключать презентацию свою. Никита Андреевич, вы нас слышите? Да, слышу. Получается подключить презентацию? Подключил. Ага. Ваше выступление, ваш доклад называется «Сохранение культуры и исторического прошлого в современном искусстве Беларуси, граффити и муралы». Да, все верно. Пожалуйста. Здравствуйте. Хотел поблагодарить за участие в данной конференции. К сожалению, я не имею возможности участвовать с использованием видеосвязи. Надеюсь, что меня хорошо слышно и презентация видна всем. Еще раз, меня зовут Кухарский Никита. Я представляю Белорусский государственный педагогический университет имени Максима Танка, Республика Беларусь, город Минск. И еще раз тема моей статьи «Сохранение культуры и исторического прошлого в современном искусстве Беларуси, граффити и муралы». Статья посвящена становлению культуры граффити и муралов в Беларуси как основной части современного искусства, и мною были рассмотрены основные фестивали и проекты стрит-арта различных уровней, которые проводились в Беларуси уже в 21 веке. Также представлена эволюция отношений государства и общественности к современному искусству, в частности, к городскому уличному искусству, а также представлена и рассмотрена попытка сохранения культурного и исторического прошлого в Беларуси посредством стрит-арта. В развитии культуры граффити и муралов в Беларуси можно на основе статьи выделить 3 этапа. Это советское искусство, 70-80-е годы 20 века. Второй этап – это появление стрит-арта как вида искусства, 90-е годы 20 века и 2000-е. А также третий, последний на данный момент этап – это зарождение и развитие белорусского национального стрит-арта с 2010 года и по настоящий день. И в дальнейшем в работе, в моем ответе будет более подробно рассказано о каждом из данных этапов. К одним из первых муралов следует относить советские мозаичные панно на торцах высотных зданий в Минске в районе станции метро «Восток», которые были созданы в 70-е годы прошлого века. Позже, в 80-х годах, к ним присоединяется мозаичное панно на здании в районе станции метро Фрунзенская. А также... Извините. Что-то случилось? Презентацию листаете или так вот нормально сейчас пока? Потому что это... Сейчас должен быть слайд «Партизаны. Мозаичное панно». Он виден? Нет, первая страница по-прежнему. Может, кто-нибудь еще скажет, видно ли у кого-нибудь из присутствующих? У Национального университета тоже не видно. Первый слайд стоит только. Угу. Вот, все хорошо, хорошо. А сейчас на каком слайде находимся? Я попробовал заново включить. Партизаны. Все, хорошо, тогда могу продолжать. Первая известная информация о граффити в Беларуси исходит из 1997 года, как года активности граффити. То есть на данном заключении мы можем сделать вывод, что граффити не просто активно встречались на территории нашей страны, а уже сформировались как культура, и постепенно шел процесс их развития как вида искусства. Официально же белорусская сцена открывается в 2003 году с города Гомеля. Проводится международный фестиваль Meeting of Styles. Это немецкий фестиваль, который гастролирует по всему миру. И стоит отметить, что перед организатором первого в Беларуси фестиваля подобного типа стояла довольно сложная задача. Во-первых, необходимо было получить соответствующее разрешение на проведение фестиваля, а также в процессе показать общественности и городским властям, что культура граффити – это ярко и красиво, что это молодое искусство, которое только набирает обороты, и ему не стоит препятствовать.
Следующим фестивалем на территории Беларуси становится Street Instinct, ежегодный международный фестиваль уличного искусства. Впервые он проходит в Минске в 2009 году. И перед участниками стояла такая задача, у них было пространство, без особой подготовки они должны были сделать эскиз работы, которая была бы полноценной и соединенной между всеми, и уже в процессе самого прохождения фестиваля она переносилась на стены. В 2013 году в Могилеве прошла уже белорусская акция Must Act, Must Art, которая уже впоследствии была перевезена в Гродно, Барановичи и Гомель. Однако наибольший масштаб культуры граффити в Беларуси принимает только с 2014 года. В этом году в Минске прошел первый фестиваль местного типа уличного искусства. Это было в улице Бразиль. Инициаторами выступали посольство Бразилии в Беларуси и белорусское стрит-арт-сообщество Сильного. Почему не может переместить? Контакт с чиновниками проходил через посольство Бразилии. В улице Бразиль в 2014 году начинался с двух улиц – Фабричной и Октябрьской. И на этом его история не закончилась. Он проходил также в 15, 16, 17 годах. В 18 году был перерыв, а в 19 и 20 проведение не было возможным, так как эпидемиологическая ситуация не позволяла. И за 4 года проведения фестиваля были реализованы практически все свободные пространства на двух начальных улицах. И на одной из них находится одно из самых больших граффити мира, Калейдоскоп Беларуси. Это второй по величине мурал в мире. Следующим оригинальным фестивалем выступает Urban Myths 2015 года и по сей день. Художники используют в своих работах местную мифологию, городские легенды. И главной их задачей является донесение до жителей города послания о том, насколько ценна наша культура и история, и возрождают ее через современное искусство. Активно также в направлении стрит-арта с 2015 года по настоящий момент работает унитарное предприятие Минского водоканала. Их изначальной целью была борьба с несанкционированными надписями на зданиях подстанции, однако позже выходит концепция отхода от серых стен. Это было вызвано положительной реакцией жителей районов, в которых данные здания становились частью проекта. Основная тематика их работ водная, что вполне логично. И таким образом задача, которую перед собой ставили организаторы первого фестиваля в Беларуси, то есть Meeting of Styles, впоследствии с проводимыми дальше фестивалями и проектами была вполне реализована. То есть они смогли изменить взгляд общественности городских властей на тему культуры и граффити, что это не просто какое-то вандальное проявление, а что это является уже как видом искусства. И все это приводит нас к тому, что в 2017 году организатором конкурса граффити Минск-950 в Минске выступает молодежная палата при Мингорсовете. И также, рассматривая прошедшие действующие фестивали и проекты, связанные с граффити и муралами в Беларуси, мы можем сделать вывод, что тематика стрит-арта совершенно разнообразна, и в ней также находится место для темы культуры и истории прошлых эпох. Моя речь вновь сейчас зайдет на фестивале граффити Urban Myths, который помимо распространения культуры стрит-арта в Беларуси также занимается синтезом современного искусства с культурным и историческим достоянием прошлого. Наиболее известными работами данного фестиваля являются «Легенда реки Немиги», «Ярила дает жизнь» и «Domestication». Я начну о каждом по порядку. Первый «Легенда реки Немиги». Это авторство украинского граффитиста Алексея Кислова. Извините, Никита, так презентация ваша не демонстрируется, поэтому вот или уже как есть, или вы ее нам покажите. А что вы сейчас видите на экране? Ну, по-прежнему партизаны мы видим. То есть оно не сдвинулось с места. Извините, пожалуйста, можно Катаманову отправить в другую секцию Злануды? Марина Геннадьевна, сейчас уже мы, наверное, не сможем это сделать. Пусть останется здесь. Нет, она пусть выйдет и снова зайдет по ссылочке. Ира, и просто я звоню, она не отвечает. Это можно сделать? Она должна выйти из вашей секции, по второй ссылочке зайти. Извините, пожалуйста. Хорошо. Никита, давайте тогда завершайте. Вот опять мы видим слайд «Легенда о реке Немиген». Да? Вот, я тогда не буду включать презентацию на полную, чтобы вы видели, что сейчас происходит на слайде, так как будут сейчас разбираться 3 основных мурала.
Получается, «Легенда реки Немиги» авторства украинского граффитиста Кислоу. Мурал был написан в 2015 году. В основе его лежит история реки Немиги, которая существует по сей день, однако она скрыта от глаз минчан. Автор придумал, изобразил город, который существует на этих невидимых берегах. Работа состоит из 2 частей. Сверху располагается реальный Минск, а снизу фантастический. И таким образом сюрреалистический мурал, выполненный в духе советского панно, вбирает в себя сразу несколько аспектов культуры и истории города Минска. Первое – это река Немига, как первое упоминание Минска в летописях и память о ней, а также советский период истории города, после которого сохранился ансамбль из 4 мозаичных панно, на которые опирался автор. Следующий мурал – это «Ярила дает жизнь», авторства испанского художника Дей. Был нарисован в 2016 году, и он смешал белорусскую мифологию со своим личным восприятием. Он изображает бога Ярила в своем фантастическом стиле, используя насыщенные и контрастные цвета. В 2018 году испанским граффитистом Сабеком был создан арт-объект, получивший название Domestication. Мурал выступает в качестве напоминания о празднике Купальи, который является своеобразным мистическим переходом между старым и новым природными циклами. Художник изображает девушку в стилизованном венке, которая собирается идти искать цветок папоротника, и на руках у девушки черный кот, символизирующий стражу потустороннего мира, с которым должен встретиться ищущий цветок. То есть он вобрал в эту работу все аспекты, которые относятся к празднику Купальи. На примере этих 3 муралов фестиваля Urban Muse мы можем увидеть, что основной концепцией является сохранение культуры и истории прошлого в современном искусстве, что всецело соотносится с главной задачей самого фестиваля Urban Muse. И подводя итог проделанной работы, хотелось бы отметить, что общественность и государство за последние десятилетия кардинально смогли изменить свое отношение к граффити и муралов уже как к виду искусства. Перед первыми граффитистами стояла и вправду сложная задача по изменению мнения общественности и государства в культуре, которую считалась вандальной. Однако в наши дни стрит-арт Беларуси закрепил себя уже как вид современного искусства, и культура граффити и муралов прижилась и активно развивается сегодня. Она имеет широкий спектр возможных тем и задач для реализации, и в том числе работа по сохранению культурного и исторического прошлого в современной Беларуси. Спасибо. Немножко были технические сбои с презентацией, но очень интересное, познавательное у вас выступление. Вопросы Никите можете писать в чате. Следующее наше выступление Ангелины Лубешко. Это Севастополь, филиал МГУ Ломоносова в городе Севастополе. Так, меня слышно хорошо? Да. Ну, тему мы видим. Революция посредством реформ на примере эпох Павла I и Александра I. Пожалуйста, Ангелина. Так, а меня видно? Извините, пожалуйста, еще раз. Мы вашу презентацию видим. Угу. Все, хорошо. Все, тогда добрый день, коллеги. Меня зовут Ангелина Лубешко, я студентка филиала МГУ в городе Севастополе. И сегодня хотелось бы рассказать о своем исследовании на тему революция сверху, революция посредством реформ на примере эпох правления Павла I и Александра I. Ну, начать хотелось бы с того, что правление Павла I и его сына всегда вызывали у исследователей особый интерес. Отношения элиты с этими монархами очень разнятся. И состояние страны на начало XIX века было похоже на революционное. А так как известно, что революция может быть разной, но у всех ее проявлений одна суть – желание изменений, то можно сказать, что эпохи правления Павла I и Александра показывают нам революцию сверху. Как процесс, революция посредством реформ существовала на протяжении всей истории российского государства. Примером может стать и время после смуты, первые Романовы, и реформаторская деятельность Петра I. Примеров много. Но сегодня попробуем рассмотреть этот феномен и доказать его действенность на примере эпох правления Павла и Александра. Ну и преобразования всегда непосредственно связаны с личностью того, кто их осуществляет, поэтому описание этих эпох и все, что в них происходило, необходимо начать с рассмотрения характера самого правителя.
Ну и непосредственно личности Павла и Александра всегда вызывали много вопросов. Это обуславливает множество факторов, при помощи которых можно узнать их мотивацию к тому или иному действию. Ну и данное рассмотрение следует хронологически начать с Павла Петровича. Можно следующий слайд? Фигура Павла I всегда оставалась для многих людей загадочной и сложной. Из-за драматичного жизненного пути император стал объектом множества дискуссий, которые продолжаются уже третий век. Павел зашел на престол в 1796 году в возрасте 42 лет. И в то время он уже был 20 лет во втором браке, и с уверенностью можно сказать, что его личность к этому моменту была полностью сформирована. Можно следующий слайд? Революция во Франции сотрясает Европу, вызывает у многих сомнения в просвещенных путях, коли они доходят до конвента и гильотины. Целый XVIII век происходила революция сверху, реформаторская деятельность Петра. Стране необходим был отдых после таких серьезных государственных изменений, ведь революцию сверху вскоре могла превратиться в революцию снизу. Страна нуждалась в покое, нужен был контроль ситуации. Павел боялся революции и все, что с ней хоть косвенно связано. Его тяготила судьба отца и вероятность ее повторения. Но несмотря на это, он не проводил реформы для того, чтобы дать стране отдохнуть от частых и сильно меняющихся изменений. В отличие от контрреформ Александра III, смягчивших последствия решений его отца, Павел полностью отрицал направление реформ своей матери и всеми способами пытался разрушить, что когда-то построила Екатерина II. Его преобразование правильнее будет назвать антиреформами. В своем желании усилить централизацию страны, во избежание повторения событий во Франции, монархическая власть императора быстро превратилась в деспотическую, что вызвало много вопросов, недовольств среди элиты, которая стремилась к самоуправлению. Первый принятый Павлом указ был о порядке престола наследия. В нем говорилось о том, что императором отныне следует считать старшего сына по линии отца, а не любого человека, которого пожелает монарх себе назначить преемником. Павел боялся истории, которая когда-то произошла с его отцом, и не хотел ее повторения. Ну и этим действием он практически полностью отрезал у женщин право на престол, и опыт матери также заставил сомневаться в собственной жене, которая, по идее, должна была являться самым близким ему человеком. Павел отрицал все, что хоть было косвенно связано с Францией. Несмотря на то, что в начале правления император объявил амнистию видимым политическим заключенным Новиков, Радищева, Костюшка, вскоре он сам начал усилять цензуру и вводить ограничения. Опасаясь заразительности примера французской революции, Павел в 1800 году запретил ввоз иностранных книг и отправку юношей за границу для получения образования. Только на Рижской таможне было конфисковано 552 тома, предназначенных для ввоза в Россию. Был организован цензурный совет для рассмотрения конкретных произведений. Также все частные вольные типографии в стране были закрыты. Пропадали французские платья, отныне позволялось иметь лишь один сюртук немецкого кроя. Исчезали и слова. Привычные гражданины Отечества были заменены на обыватель и государство. Ну и доходящие до жестокости методы управления Павла I, созданная им обстановка страха и неуверенности, недовольство высших дворянских кругов, лишенных свободы и привилегий, столичного гвардейского офицерства и нестабильность политического курса привели к возникновению заговора против императора. Павел переносил опалы с подданных на родных, угрожал самой династии, что позволило участникам мятежа считать себя остающимися, отстаивающими интересы Романовых. Очередной дворцовый переворот, словно далекое эхо Петровской революции сверху, уничтожает Павла и вводит на престол последнего представителя просвещенного абсолютизма, Александра III. Можно следующий слайд. В ту ночь Александр вышел на балкон, чтобы показаться войскам, и сказал: «Батюшка скончался апоплектическим ударом, все при мне будет как при бабушке. России вновь нужен был Петр Великий. Как позже скажет Александр II, нужно освободить сверху, пока не освободились снизу. И после 4 лет воскресает Екатерина из гроба в прекрасном юноше. Чадо ее сердца, милый внук ее, возвещает манифестом, что возвратит нам ее времена.
и как и в какой последовательности, какими силами приняться за новые преобразования, может быть, даже революционные. На этот вопрос Александр I, напуганный свидетель и невольный соучастник переворота 1801 года, ответить не мог. Но Александр Павлович знал одно. Он не хотел закончить как отец. Не сын Екатерины, а сын Елизаветы. Смерть отца произвела на него потрясающее впечатление. Белинский говорил: «Мы вопрошаем и допрашиваем прошедшее, чтобы оно объяснило нам наше настоящее и намекнуло на будущее». Это непосредственно олицетворяет правление Александра. Его чувствительная душа навсегда останется растерзанной. Только мысль о возвращении к своему отечеству, утраченного благосостояния, может его поддержать. И политическое тело получало средства к продолжению жизни, и жизни, богатой сильными проявлениями. Ситуация представлялась... может, следующий слайд. Ситуация представлялась идеальной. Благонамеренный император хочет осчастливить свой народ. Народ, очевидно, не откажется от улучшения собственной участи. Изменения были очевидны. Это и отмена крепостного права, и ограничение самодержавия. Александр понимал, что тот самый малочисленный слой населения не готов к изменениям, и за советом он обращается к своему преподавателю Лагарку. Согласно Лагарку, против реформ будет почти все дворянство, чиновничество, большая часть купечества. Особенно воспротивятся реформам те, кто напуган французским примером, то есть это почти все люди в зрелом возрасте и почти все иностранцы. И в революцию сверху необходимо... Можно следующий слайд? Нет, послушайте. Начинать революцию сверху необходимо было с просвещения сверху. Оно было разнообразным и включало в себя указы о вольных хлебопашцах, что давало возможность помещикам отпускать крепостных, и запрет на объявление о продаже крестьян, и утверждение первого либерального цензурного устава. Александр привлек к себе много молодых, много государственных деятелей были его ровесниками. Создавалась иерархическая школьная система, распределенная по учебным округам. Предусматривалось 3 типа общественнообразовательных школ: приходские школы, уездные училища, гимназии. Были созданы 5 новых университетов, в основах которых лежали идеи университетской автономии, свободы. Извините, Ангелина, регламент, еще 1 минута и просьба завершить. Ага, хорошо, я тогда скажу просто вывод и закончим на этом. Как итог, хотелось бы сказать, что эпохи Павла I и Александра I являются очень показательными в развитии реформационной революции. Они имеют огромное значение во всех событиях XIX века, который был наполнен духом преобразований. Собственно, люди хотели изменения, а правители чувствовали их приближение и старались прийти к ним, но без участия крови и жертв. Они старались сделать для государства все, на что были способны, дать ему толчок, которого оно ждало уже много-много лет. И в интерпретации каждого императора польза государства трактовалась по-разному. Павел говорил: «Для меня не существует ни партии, ни интересов, кроме интересов государства. А при моем характере мне тяжело видеть, что дела идут в кривь и в кость, и что причиной этому небрежности личные виды. Я желаю быть лучше ненавидимым за правое дело, чем любимым за неправое». Павел имел искреннее и твердое желание делать добро. Так, Ангелина, все, спасибо. Презентацию можно убрать. Можно вам задать один вопрос, Ангелина? Сейчас, подождите, мы с Ангелиной не завершили. Ангелина, известно, что Павел I очень боялся все, что было связано со словом «революция», «гражданин» и прочее, да? Также он не любил все, что было связано со словом «реформа». Вот почему вы их объединили, Павла I и Александра I? И у вас статья называется «Революция сверху». Ведь Павел I был противником любой революции. Понятно, что он был противником революции, которая могла бы быть сопряжена с жертвами, включая и собственными жертвами. Но, по моему мнению, он не был против революции сверху, то есть революции без крови посредством реформ. То есть, я не знаю. Хорошо, подумайте над моим вопросом. Спасибо большое за выступление.
Значит, следующий наш докладчик – это Фарух Исматович Шакулов, Национальный университет Узбекистана. Деятельность русско-британских послов на территории Восточного Туркестана в 60-70-е годы XIX века. Пожалуйста. Фарух, вы нас слышите? Да. Здравствуйте, дорогие друзья. Моя тема – деятельность русско-британских послов на территории Восточного Туркестана в 60-70 годы XIX века. К XIX веку Восточный Туркестан играл ключевую роль в англо-российской стратегии геополитической конфронтации. Задача двух колониальных держав заключалась в том, чтобы предотвратить оккупацию Восточного Туркестана как своего главного соперника и использовать его территорию в качестве военной и политической базы. Самым важным для России было обеспечение политической стабильности в Центральноазиатском регионе, который являлся его колонией. Для Соединенного Королевства Восточный Туркестан был также важен, как и его местоположение. Если Британия укрепит свои позиции здесь, она сможет оказывать влияние в контролируемом России Центральноазиатском регионе. Создав 7 городов, Россия и Великобритания сосредоточат свои усилия на развитии торговых связей. Потому что для России она хотела заменить разорвание русско-китайского торговых отношений через 7 городов. А для Великобритании торговые отношения имели особое значение. Под видом торговцев британцы позволили своим шпионам проникнуть в этот район. Таким образом, как российские, как и британские торговцы начали захватывать рынки Восточного Туркестана для наполнения своих товаров. У послов, конечно же, была главная задача. Заинтересованность в развитии экономики приграничных городов, таких как Верный, Палатинск и других, а также желание заблокировать британский вход в Восточный Туркестан заставили русских осознать важность добрососедства. Однако Якуббек отдавал приоритет политическому признанию своего государства и в 1868 года попытался получить согласие России на установление дипломатических отношений. Он послал своего доверенного лица Шади Мурзу в качестве посла к генерал-губернатору Туркестана фон Кауфману. Но правительство Российской империи отказалось вести с ним официальные переговоры. В ответ на позицию России по 7 городам Якуббек начал мстить. Он подготовил почву для сближения с Англией в мае 1868 года поползли слухи, что Верный с враждебно настроен по отношению к привателю Кашгара. По словам Моисеева, Якуббек вел пропаганду среди своих приближенных, а также казаков и киргизов, живущих на границе. В 1868 года Кашгар был послан капитал Рейнтал из Санкт-Петербурга. Чтобы смягчить позицию Якуббек в отношении России, его задача была показать желание и готовность России установить торговые отношения. Однако Якуббек не понравились приезд этого чиновника. Работа Рейнталя завершилась разностранным сбором данных. Не сумев добиться признания Ефтихара со стороны России, Якуббек начал попытки установить дружеские отношения с британским правительством Индии. Таким образом, Якуббек стремится достичь своих целей.
используя англо-российский конфликт. В конце 1868 года Якуббек отправил Шади Мурзу в качестве посла в Индию для установления дружеских отношений с британцами. Англичане не стали терять время после его визита и отправили в Кашгар своих послов под руководством Шоу. Именно после визита Шоу в Кашгар Великобритания решила изучить 7 городов политически, экономически и стратегически. С этого времени территория Восточного Туркестана превратилась в один из очагов геополитического англо-российского противостояния, и британская активность в регионе вскоре усилится. В частности, в 1869 года с официальным визитом в Кашгар прибыл топограф Хейвард. Узнав об этом генерал-губернатор Туркестана фон Кауфман летом 1870 года посетил Семереченскую область и встретился с министром иностранных дел Горчаковым. Кауфман сказал Горчакову, что ситуация на границе ухудшилась и что необходимо принять некоторых необходимых мер. Не дожидался прибытия китайских войск, не теряя времени. Короче говоря, хотя Якуббек пытался укрепить свои государства политически, его деятелям противостояли правительства России и Китая. Он пытался разумно использовать российское и британское суперничество во внешней политике. Но, к сожалению, после его смерти китайцам удалось восстановить свои государства на территории Восточного Туркестана. Спасибо за внимание. Вы завершили свое выступление, да? Да. Фарух, спасибо большое. Спасибо большое. Следующее выступление Янбарисова Тимура Маратовича, студента Башкирского государственного педагогического университета имени Мифтахиддина Акмуллы. Международные отношения накануне Мюнхенского сговора на пути между войной и позором. Тимур Маратович. Добрый день, меня слышно? Да, да. Так, сейчас я запущу демонстрацию экрана, одну минуту. Презентацию видно? Да, да. Очень хорошо. Добрый день, уважаемые коллеги. Еще раз хотел бы представиться. Фамилия моя Янбарисов. Зовут меня Тимур Маратович. Тема, которая является темой моего доклада, это международные отношения накануне Мюнхенского сговора на пути между войной и позором. Вообще, если посмотреть по весь путь развития исторической науки, такая вещь, как международные отношения, всегда являлась предметом глубочайшего интереса не только ученых, историков, политиков, но и каждого из нас, отдельно взятого человека, и всего мирового общества в целом. Почему так? Потому что международные отношения – это то самое, от чего зависит судьба целых стран и граждан, народов, которые в них проживают. Поэтому я считаю, что очень долго обосновывать актуальность и значимость моей темы не нужно, она и так понятна, особенно на фоне тех сложных процессов, которые мы наблюдаем сегодня на международной арене. Сюда относятся и отношения России с Соединенными Штатами Америки, с ее западными союзниками, сюда же относится и украинский вопрос, сюда же относится ситуация на Ближнем Востоке, вот за последний год еще обострившаяся ситуация в Афганистане, что все в той или иной степени, напрямую или опосредованно, может создавать всему миру угрозу экономической, политической и даже военной безопасности. И в этой связи изучение опыта международных отношений как раз-таки дает возможность даже высшему политическому руководству строить свою концепцию внешней политики таким образом, чтобы главными ее целями была защита мира на земле, защита своих национальных интересов
и полноправное участие в разрешении каких-то международных процессов. На мой взгляд, вот подобные сегодняшние международные тенденции можно увидеть также в 30-е годы 20 века, когда руководители крупнейших государств, не только в Европе, но и в мире, своими действиями или, наоборот, бездействием фактически привели мир и все человечество к страшной катастрофе войны. В статье, которая будет опубликована в сборнике, автору, то есть я указываю, что точкой отсчета такому движению к войне стал приход в 1933 году к власти Адольфа Гитлера. Очень кратко хотел бы сказать о его политике. Сразу же после провозглашения себя фюрером, то есть вождем германской нации, Гитлер начинает открыто игнорировать нормы Версальского мирного договора, то есть фактически нарушать нормы международного права. И более того, становится очевидным, что политика, проводимая Гитлером, носит ярко выраженный милитаристский характер и что Германия начинает готовиться к глобальной войне. Что касается основных защитников мира и спокойствия в Европе, речь, конечно же, идет о Англии и Франции, то в отношении Германии они занимают так называемую политику умиротворения, то есть попытки укрощения агрессора не военными и не насильственными способами. Сюда относится созыв мирных конференций, переговоры, ноты протеста и так далее. И как показали дальнейшие события, вот эти миротворческие шаги косвенным образом, наоборот, поощрили безнаказанность Гитлера и привели ко всем известным трагическим последствиям. Уже 3 февраля, то есть всего через 3 дня после прихода к власти, Гитлер на секретном совещании с военным составом Германии ставит следующие задачи. Это отказ от Версальских соглашений, это увеличение и перевооружение германской армии и создание мощной военной экономики и завоевание жизненного пространства. В 1935 году объявляется всеобщей воинской повинности, открывается Академия Генерального штаба, и всего за несколько лет, всего за пару лет, германская армия становится равным по своему военному потенциалу армиям Англии и Франции. Это просто удивительный момент, что всего за 2-3 года ее численность вырастает в несколько раз. И разрабатывается в 1936 году 4-летний экономический план развития Германии, который фактически, как выяснилось позже, являлся планом подготовки Германии к войне. Сложившаяся международная обстановка приводит руководителей Англии и Франции в некое замешательство. С одной стороны, налицо нарушение норм Версальского мирного договора, но с другой стороны, сейчас применять силовые методы против вооруженной Германии означало повторение всех событий Первой мировой войны с ее колоссальными жертвами и потерями. И следует отметить, что подобная вот такая миротворческая политика со стороны Англии и Франции еще связана и с тем, что в высших политических кругах как Англии, так и Франции существовал некий политический расчет на то, что Гитлер развернет свою военную мощь именно против советского государства, что непременно привело бы к ослаблению и Германии, и СССР. И в этом случае англо-французская политика безопасности оказалась бы в наибольшем выигрыше. А в свою очередь Советский Союз прекрасно ощущает такое отношение со стороны европейских стран, такое пренебрежительное отношение, враждебное. И тем не менее, Советский Союз оказывается по сути единственной страной в мире, которая открыто заявляет о необходимости создания единой системы коллективной безопасности в Европе с целью прекращения милитаристской политики Гитлера и пресечения агрессивных настроений в Германии. А, к сожалению, подобные внешнеполитические акции советского государства остались без должного внимания. И вот по этому поводу Уинстон Черчилль в своих мемуарах пишет вот такую цитату. «Советские предложения фактически игнорировали. Эти предложения не были использованы для влияния на Гитлера, к ним отнеслись с равнодушием, чтобы не сказать с презрением, которое запомнилось Сталину. События шли своим чередом так, как будто советской России не существовало. Впоследствии мы дорого поплатились за это». В свою очередь Англия и Франция, игнорируя внешнеполитические акции советского государства, продолжает в отношении Гитлера проводить политику так называемых успокоительных жестов. Премьер-министр Великобритании Невил Чемберлен, еще это 30-е годы, он поручает своему министру иностранных дел лорду Галифаксу отправиться в Берлин и договориться с Гитлером о дальнейшем развитии международных вопросов. Лорд Галифакс летит в Берлин, разговаривает с Гитлером, и в этот момент Гитлер понимает, что Англия, а также и Франция очень напуганы войной. Они не хотят воевать.
И Гитлер начинает понимать, что настает момент для реализации своей агрессивной политики. Первым объектом его военной экспансии становится Австрия. После недолгих, но весьма напряженных переговоров между Гитлером и канцлером Австрии Шушником при полном бездействии руководителей Англии и Франции 12 марта 1938 года германские войска вступают в Австрию, которая теряет свой суверенитет. Советский дипломат Майский по этому поводу пишет, я его процитирую: «Англия и Франция реагировали на столь вопиющий акт агрессии лишь словесными процессами, которые ни они сами, ни тем более Гитлер не принимали всерьез». И в этой ситуации Советский Союз в очередной раз, несмотря на такое враждебное отношение, опять заявляет мировому сообществу, что СССР, в свою очередь, готов помочь участвовать в разрешении международных проблем, в обуздании агрессии Гитлера. Но опять же, это остается без внимания со стороны Англии и Франции. И следующим уже объектом военной экспансии Гитлера становится Чехословакия, Судетская область. В 12 апреля 1938 года утверждается план Грюн, то есть план военного разгрома Чехословакии. Одновременно германские войска начинают концентрироваться на чехословацкой границе. Но в этой ситуации правительство Чехословакии обращается за помощью к Франции, своему ближайшему военному союзнику, между которыми было подписано соглашение о помощи 1934 года. Но Франция не торопится выполнять условия этого договора и отправляется в Англию на совещание по вопросам того, вступит ли Англия в войну, если Франция исполнит условия договора и заступится за Чехословакию перед Гитлером. Но позиция Англии и высших политических кругов Англии весьма и весьма размыты, и в ходе конференции французской делегации так и не удалось добиться конкретного ответа. Совершенно противоположную точку зрения занимает Советский Союз, у которого с Чехословакией также был подписан договор о взаимной помощи. СССР заявляет, что готовы исполнить условия этого договора, все условия, включая военные, по обеспечению безопасности Чехословакии, если его о том попросят. Тем не менее, Чехословакия оказывается фактически в одиночку против Гитлера. Тем не менее, Гитлер, в свою очередь, решает сделать так называемую, как пишут многие авторы, дымовую завесу. То есть создать условия и какую-то видимость, что все нынешние международные конфликты все еще можно решить мирным, не военным путем. Ухватившись за эту возможность, Невилл Чемберлен, премьер-министр Великобритании, радостно летит в Германию в чувстве того, что он будет защитником мира во всей Европе, встречается с Гитлером и сразу же понимает, что переговоры эти будут крайне напряженными. Гитлер открыто заявляет в ходе этих переговоров, если Чехословакия не уступит, он начнет войну. В свою очередь Чемберлен уговаривает Гитлера не начинать военных действий и что он постарается решить вопрос дипломатическим путем и договориться с правительством Чехословакии. Как вы понимаете, уважаемые коллеги, премьер-министр Великобритании, Британской империи просит у другого руководителя время, просит, умоляет. Как вы сами видите, это, конечно, вот к разговору о названии темы «Между войной и позором», который, конечно же, сюда подходит. Англия и Франция формулируют ультиматум Чехословакии, в ходе которого она должна передать Судетскую область Германии. И в ходе сильнейшего политического нажима Чехословакия соглашается. Более того, Гитлер начинает форсировать события и разворачивает военные части прямо на границе Чехословакии. И война... Тимур, извините, пожалуйста, регламент, последняя минута. Ага. Я завершаю. И война вот эта становится все больше и больше реальностью, мировая война. И в данных обстоятельствах с мирными инициативами выступает Бенито Муссолини, который предлагает создать пакт, так называемый пакт четырех. В Мюнхене проходит 29-30 сентября конференция руководителей Англии, Франции, Германии и Италии. Сталина, руководителя советского государства, не приглашают на эту конференцию, а чехословацкая делегация не присутствовала, ее даже не пустили в зал заседаний. Ей просто ознакомились с принятым решением. Судетская область передается Германии. В результате Мюнхенского сговора Чехословакия теряет не только Судетскую область, но и также пограничные районы, которые переходят к Польше и Венгрии. Словакия становится марионеточным государством, и 17 марта Германия объявляет протекторат над Богемией и Моравией. И не случайно вот многие исследователи как раз-таки называют Мюнхенскую конференцию прологом мировой войны.
И вот эти наивные попытки как-то договориться с Германией не спасли ее от катастрофы. Они были втянуты во Вторую мировую войну со всеми ее жертвами и колоссальными разрушениями. И завершая свой доклад, я хотел бы обратиться к цитате Уинстона Черчилля, которая также относится к названию моего доклада. Следующая цитата. «Британия и Франция должны были выбирать между войной и позором. Они выбрали позор, чтобы затем выбрать войну». То есть Вторая война становится неизбежной, в нее втягивается огромное число стран и народов. И именно советский народ, вот подводя итоги, одержал победу в этой страшной войне путем гибели своих граждан. И вот этот подвиг, как сказал Рустам Закирович, оскверненный многими сегодняшними фальсификациями, не должен забываться. И я надеюсь, что вот подобные конференции как раз этому поспособствуют. Благодарю вас за внимание, уважаемые коллеги. Если у вас будут вопросы, я с удовольствием на них отвечу. Спасибо, Тимур Маратович. Вот один вопрос такой больше теоретической плоскости, характера. Вот современные историки склонны сравнивать Мюнхенские соглашения с советско-германским договором о ненападении 23 августа 1939 года. То есть вот в этом сравнении они отмечают, что Англия и Франция несут ответственность по Мюнхенскому сговору за развязывание Второй мировой войны, также такую же ответственность несет и Советский Союз. Вот такое обобщение, оно вам как вы к нему относитесь? Ну, ставить знак равно между Мюнхенскими соглашениями и пактом, вот, секретными договорами между Советским Союзом и Германией я бы не стал. Все-таки немножко разные были условия, дипломатические условия. У Англии и Франции была возможность остановить Гитлера, был военный потенциал для этого, но они попытались вот как раз-таки воспользоваться возможностью направить агрессию Гитлера против Советского Союза. То есть Мюнхенское соглашение – это был политический расчет, не вступление в войну. А советско-германские договоры – это больше дипломатическая необходимость. Это некая игра, на мой взгляд, это некая дипломатическая игра с целью выиграть немного времени, хотя бы немного, и это время, как покажут дальнейшие события, оказываются ключевыми, чтобы подготовить советскую армию к войне. И вот этот договор, может быть, как раз-таки дал Сталину некую возможность выиграть время, отодвинуть советскую границу, что в итоге, может быть, и стало залогом нашей дальнейшей победы. Спасибо, Тимур Маратович, за ответ. Следующее выступление Лыцегевич Анны Александровны, студентки Белорусского государственного педагогического университета имени Максима Танка. Да, добрый день, уважаемые коллеги, меня хорошо слышно? Да. Значит, меня зовут Лыцегевич Анна, я студентка второго курса Белорусского государственного педагогического университета имени Максима Танка, и тема моей работы – башкиры в партизанском движении на территории Минской области Беларуси в годы Великой Отечественной войны. Для всех народов бывшего Союза Советских Социалистических Республик война не просто история, а неприходящая человеческая боль, память о прошлом, о величайших человеческих жертвах и материальных потерях. Демографические потери СССР в годы войны составили более 25 миллионов человек. В годы Великой Отечественной войны в Беларуси погиб каждый третий житель. Уже в первые дни войны на белорусской земле проходили масштабные сражения и военные операции, среди которых была героическая защита Брестской крепости. Борьба с оккупантами проходила в чрезвычайно сложных условиях. Тем не менее, к концу 1941 года в рядах партизан на территории республики сражались уже свыше 12 тысяч человек в 230 отрядах. Большую роль в развертывании народной борьбы сыграла столица Белорусской Советской Социалистической Республики, город Минск. Германские захватчики установили в Минске жесточайший кровавый режим, так называемый «новый порядок». Несмотря на это, с первых дней оккупации город начал борьбу. В Минске были созданы подпольные группы, участники которых организовывали сбор оружия, медикаментов, выпуск листовок, а также устраивали побеги военнопленных из лагерей смерти, вовлекали в борьбу новых патриотов. Медицинские работники города снабжали партизан инструментом, помогали партизанам в оборудовании их госпиталей. По инициативе Минского подпольного райкома Коммунистической партии большевиков Беларуси и с его помощью было создано около 20 отрядов, которые, начиная с лета 1942 года, были объединены в бригады. К
1943 году партизанское движение в Минской области приняло всенародный характер. Окончательно сложилась организационная структура партизанских сил. В разное время на территории Минщины действовало 45 бригад, объединявших 213 отрядов и 54 отдельных отряда. Командир Минского соединения, секретарь подпольного обкома партии Козлов Василий Иванович. В годы Великой Отечественной войны в Беларуси плечом к плечу с русскими, украинцами, белорусами и жителями других оккупированных врагом районов сражались узбеки, киргизы и татары, грузины и армяне, азербайджанцы и туркмены, сыновья и дочери других народов Советского Союза. Большую роль в борьбе с врагом на белорусской земле сыграли уроженцы Башкирии. В начале Великой Отечественной войны в результате ожесточенных боев и вынужденного отступления на восток многие бойцы Красной Армии оказались в окружении. Среди них было немало военнослужащих из Башкирии, которые служили в частях Западного особого военного округа. Попав в окружение, они продолжали борьбу с врагом, теперь уже на оккупированной территории Беларуси. Это были как рядовые бойцы, так и организаторы, командиры партизанских групп и отрядов. Разными путями попадали башкиры в партизанские отряды Беларуси. Ганеев Мубарак Фарукшанович родился в 1910 году в деревне Абдул-Каримова Ермекеевского района Башкирской автономной Советской Социалистической Республики. Женат, имел 2 детей, мать и отца. В начале войны был призван в ряды Красной Армии, попал в плен, бежал и присоединился к партизанскому отряду имени Юрченко 1-й Минской бригады. Отряд проводил боевые операции на территории области. Во многих из них активное участие принимал рядовой боец Мубарак Ганеев. В его наградном листе говорится, что партизан из Башкирии участвовал в 3 бригадных операциях по подрыву рельс на железной дороге Дричен-Рудинск, Жодино и Борисов. В октябре 1943 года Ганеев участвовал в засаде на шоссе Минск-Пуховичи, где была уничтожена автомашина, убито 12 гитлеровцев и взяты трофеи. Кроме того, отважный боец был участником подрыва вражеского эшелона на участке железной дороги Сечи-Михановичи, где было разбито 2 паровоза и 4 вагона. По решению Бюро Минского обкома Коммунистической партии большевиков Беларуси от 23 марта 1945 года рядовой боец партизанского отряда имени Юрченко Ганеев Мубарак Фарукшанович был представлен к правительственной награде медалью за боевые заслуги. На историческом факультете Белорусского государственного педагогического университета имени Максима Танка работает студенческая научно-исследовательская лаборатория «Спадщина», что в переводе на русский «Наследие». Общедоступная база данных о партизанах и подпольщиках, которые действовали на территории Беларуси во время Великой Отечественной войны, это информационный интернет-портал «Партизаны Беларуси». Портал включает индивидуальную картотеку партизан и подпольщиков, краткую историю и интерактивные карты боев партизанского и подпольного движения, фотолетопись тех событий, а также биографические сведения. В создании проекта принимали участие и студенты СНИЛ «Наследие». Они вводили персональные данные партизан в базу данных портала «Партизаны Беларуси». За участие в этом проекте почетными грамотами учреждения администрации президента Республики Беларусь, издательский дом «Беларусь сегодня» были награждены члены студенческой научно-исследовательской лаборатории «Наследие». Сегодня в пофамильном списке портала более 185 тысяч электронных карточек, среди которых 134 партизана Башкира. 28 из них сражались в партизанских формированиях Минской области. Беларусь помнит тех башкир, которые ценой собственной жизни отстаивали победу в партизанских отрядах и бригадах Минской области Беларуси. В борьбе с врагом они проявили храбрость, стойкость и выносливость. Их мужество и небывалый героизм сыграли огромную роль в победе над фашизмом. В Беларуси память о минувшей войне священна. Также священна память о солдатах и офицерах из братской Башкирии, чьи судьбы неразрывно связаны с белорусской землей. В будущем мы надеемся, что такая важная тема будет освещаться на международном уровне с помощью наших иностранных коллег. Рассчитываем на наше дальнейшее сотрудничество. Спасибо за внимание. Большое спасибо. Большое спасибо, Анна Александровна. У вас было очень интересное сообщение. Ну и, конечно, нам очень приятно, что, значит, в Беларуси
помнят вот тех людей, выходцев из нашей республики, которые совершали совместный подвиг, боролись с фашизмом. Значит, у меня в связи с этим такой вопрос. А вот, значит, у вас было очень такое интересное сообщение. А вот есть, допустим, какие-то, я не знаю, мемориальные сооружения, там памятники, мемориальные доски, которые бы увековечивали, скажем, вот подвиг, ну, в том числе, значит, я не имею в виду конкретно только из Башкирии, но, может быть, в том числе и там попадаются имена и наших земляков. Очень много памятников. Так как данная тема недавно только началась исследоваться, именно информация о башкирах самих, то поэтому, да, в Беларуси очень ценят тематику вообще Великой Отечественной войны и тех иностранных партизан, которые участвовали в данном событии. Анна, я извиняюсь, я вас перебью. Во время войны мы не были иностранными, они не были иностранцами. Было одно государство, Советский Союз. Они сражались в рядах одной Красной Армии и делали одно общее дело, защищали нашу общую родину. Извините, что я вас перебил, пожалуйста. Тем не менее, да, увековечивание памяти присутствует. Очень много памятников именно и в Минске, и в Минской области. И еще будет исследоваться. Хорошо, спасибо большое. Еще тоже меня ваше выступление очень заинтересовало. Уже само название вашего доклада, конечно, нас не может не привлечь. А вот все-таки вы в общих чертах сказали о реализации проекта, дальнейшей реализации. А конкретно вот можно узнать, в каких направлениях вы будете работать? Ну, мы будем дальше искать сведения и статьи писать на данную тематику по разным темам, независимо, не концентрируя внимание на конкретно одной. Приглашаем вас поучаствовать тоже в этом совместно с нами. Спасибо большое. Тема Великой Отечественной войны у нас тоже в приоритете. Мы тоже очень много внимания ей уделяем. Огромное спасибо. Следующее слово позвольте представить Миршоду Сиддикову, студенту Национального университета Узбекистана. Его доклад на тему «Отзывы зарубежной прессы о Тегеранской конференции». Миршод. Правда, со связью нет, да? А сидел же, только что сидел. Сидел-то, наверное, не знаю. Они из одной аудитории. Да я понимаю, что из одной аудитории, но, наверное, вылетели, что ли? Так, ну что-то со связью у наших коллег из Ташкента. Ну, поэтому мы пока здесь, наверное, с Миршодом сделаем паузу. Я думаю, они появятся на связи. Тогда позвольте передать слово Егору Савельеву, представлявшему наш Башкирский государственный педагогический университет имени Мифтахеддина Акмуллы. Его выступление на тему «Фальсифицировать нельзя оправдать» к вопросу восприятия подвига 28 панфиловцев. Егор. Спасибо, Рустам Закирович. Да, сейчас включу презентацию. Видно? Да, все хорошо видно. Фальсифицировать нельзя оправдать к вопросу восприятия подвига 28 панфиловцев. На сегодняшний день тема подвига генерала Панфилова и его роты прошла через огромное количество скандальных дискуссий, прений, обсуждений на тему, был ли вообще подвиг 28 панфиловцев, не было ли его. Российское общество, оно на два лагеря разделилось. Те, кто считают, что, несмотря на определенную беспечность в освещении этого события со стороны представителей СМИ того времени, сам факт подвига
разумеется, сомнению не подлежит. С другой стороны, есть и те, кто считает, что вопрос с панфиловцами, особенно с идеолого-культурным их наследием, должен быть решен в пользу пересмотра отношения к ним со стороны общества, так и физических воплощениях памяти, названия улиц, памятников. В научной же сфере отношение к подвигу весьма однозначное и устойчивое. Определенные документы подтверждают самое главное. Это то, что факт совершения подвига у разъезда Дубосекова, то есть... Егор, презентация исчезла. У меня перелистывают. Так. Остальным видно, коллеги? Теперь видно. Вам видно, да? Ну, значит, это у нас. Хорошо, продолжайте, Егор. Значит, перейдем, значит, к терминологии. Я вот привел в качестве термина определение Вяземского. У него вот есть одна статья касаемо фальсификации истории и совместно с Стреловой вот методическое пособие. Можете его почитать, достаточно тоже, ну или хотя бы статью можете пролистать, она достаточно интересная. Вяземский под фальсификацией истории понимает сознательное искажение исторических событий в определенных, часто политических целях, а мифологизация, мифотворчество в его понимании – это один из элементов фальсификации. При этом различается как положительная, так и отрицательная сторона мифотворчества. Если мы рассматриваем положительное влияние мифологизации подвига 28 панфиловцев в контексте школьного преподавания и поддержания данного в СМИ, то, разумеется, на выходе из школы мы формируем патриотически настроенного индивида с положительным отношением к участникам тех событий, частично к проводимой в то время политико-идеологической работе, ибо без политического руководства и пропаганды не было бы оснований совершать вообще подвиг. И этим подтверждается одна из важнейших функций истории и исторического знания – воспитание чувства любви к родине, формирование основ исторической памяти. При этом следует различать сознательное создание мифа со случайным стечением обстоятельств. В случае с 28 панфиловцами действительно установить количество выживших, раненых или умерших в тот день, их имена в условиях особенно экстремальных и неконтролируемых сражений достаточно сложно. С другой стороны, в данном, так сказать, эпизоде Отечественной войны имели место элементы художественного вымысла. Например, приводимый Кривицким эпизод с предателем-панфиловцем, так называемым 29-м. Ну и с другой стороны, теряется своего рода точность в исторической науке. Вот, например, как отмечает вот Мединский, общаясь с журналистами, он считает то, что подвиг 28 панфиловцев, он неприкасаемый. По его мнению, на фоне остальных легенд и мифологизации данный подвиг выглядит относительно правдоподобно. Ну и, возможно, вы тоже в СМИ видели изречения потом, относящиеся к тем личностям, которые подвиг панфиловцев не признают, но Мединский, так сказать, не стесняется в выражениях, называя их конченными мразями в том числе. Ну и вот так вот. Значит, следует остановиться на основных вопросах, которые дискутируются в научном и околонаучном сообществе. Единственное, споры вообще вызывают лишь в основном количество панфиловцев, которые приняли участие в бою у разъезда Дубосекова. Но также вот в том интервью, в котором я упомянул, в том числе Мединский имеет в виду, точнее он говорит о том, что не следует вообще узнавать точное количество точное количество умерших на разъезде Дубосекова, потому что это, в принципе, не имеет значения. Этот подвиг, он сам как бы символичен лишь. Но об этом, по моему мнению, неуместно говорить, потому что тогда сама история, она
я считаю, что эта история, она должна перейти из разряда, так сказать, не такой легенды или что-то такое, а в разряд уже устоявшегося исторического факта. И если, собственно, вот этим поиском истины не заниматься, ну, хотя бы вот не проводить имеется в виду поисковые операции в том районе, то мы, в конце концов, скатимся, ну, это, по моему мнению, к какой-либо вот новой хронологии в дальнейшем и так далее. Может, я драматизирую, но такая вот... Я все-таки в этом плане обширно смотрю. Ну и, значит, в свою очередь, позиция Мироненко, то есть это директор Государственного архива Российской Федерации, бывшего, у него точка зрения такая, что он сам подвиг признает панфиловцев, но он не признает, он, в общем, есть, возможно, вы читали справку о Афанасьева, прокурора. Он, значит, с чего начался вообще сыр-бор касаемо 28 панфиловцев, он утверждает, буквально упирается в этот документ и считает то, что это великая фальсификация и что подвига 28 не было, а был подвиг полка, там, 100 человек, 70 человек, но не 28. Но при этом в своих нескольких интервью он все равно считает то, что и признает он, что сам подвиг был, но не было только, их было не 28, но он из этого раздувает какой-то вот несусветный, так сказать, несусветную холивар, можно сказать. Ну и по итогу, что мы имеем, это то, что тема 28 панфиловцев, она бы и осталась бы в застенках университетов, научных учреждений, если бы вот не эти двое лиц, которые желали показать свою определенную нонконформистскую позицию по поводу устоявшихся в науке точки зрения. Отчасти это можно воспринимать положительно, потому что скандал дал толчок к дополнительному изучению данного вопроса и опубликованию новых источников по проблеме. И отчасти данный эпизод напоминает о проблеме политизации исторического знания и формировании в этих условиях гражданина мыслящего, умеющего отличать правду от лжи, субъективные оценочные суждения от научно доказанных фактов. Ну и в качестве заключения уже хотелось бы сказать, что подвиг 28, он, скорее всего, и останется подвигом 28, потому что заниматься вот этим вот переименованием, это не имеет ни смысла, ни с социальной точки зрения, ни с затрат каких-то, имеется в виду материальных. Намного важнее изменить сознание общества, это восприятие этого спорного эпизода и в будущем формировать уже у школьника или у студента в отдельных случаях критического отношения к получаемой им информации из различных источников. В то же время историческая память о героях и героях-символах Великой Отечественной войны, несомненно, требует уважительного к ним отношения. Мы не должны допустить стирания исторической памяти, переписывания смысла героического подвига. И это наиболее важно как для нынешних, так и для будущих поколений и для национальной безопасности Российской Федерации. На этом все. Вот литература. В принципе, отвечу на ваши вопросы, если таковые будут. Спасибо. Так можно? Да, Егор, значит, спасибо, у вас было действительно очень интересное сообщение, такое насыщенное, информативное. Так, значит, вот у меня в связи с этим такой, прежде всего, вопрос. А когда вы готовили доклад, на какие источники вы сами опирались?
Вы использовали какие-то документы или только работали по публикациям? В принципе, при составлении доклада это вполне допускается. Мне просто любопытно, вы непосредственно документы привлекали? Ну, данная тема, мы, так сказать, я уже не первый раз, так сказать, с ней знаком. Данную тему, разумеется, я изучил доклад Афанасьева, ну, которого я упоминал. Также вот Куманева, Мягкова изучал статьи. И, ну вот, что касается вот этих, как они называются-то, интервью вышеперечисленных личностей. Но, в принципе, вот мой список литературы, который я вот у себя в голове держал. Это вот что касается конкретно этих, вот перечислены были на слайде, а так, разумеется, спасибо большое Рустему Закировичу в этом, что он меня направил в данном русле. Тогда, Егор, у меня в связи с этим еще такой вопрос. А вот как вы сами считаете, есть ли определенный вот в описании подвига этих героев, безусловно, героев, безусловно, подвига, но если там все-таки вот уже по прошествии такого достаточно большого количества времени, есть ли там определенная все-таки мифологизация этого события? Или все это четко документировано, и каждый там эпизод, он подтверждается самими документами? Нет, это просто ваша точка зрения, понимаете, я не требую, чтобы вы там дали какой-то вот такой абсолютно исчерпывающий ответ. Как я уже частично упоминал в докладе, в том, что частично, полностью, наверное, уже не получится восстановить саму картину событий прям вот точь в точь, и будет ли она подвергнута каким-то, ну, имеется в виду, изменениям именно подверженным времени. Там, ну, касаемо особенно интервью, например, вот у Куманева есть интервью с Добробабиным и так далее. Разумеется, определенные сторона мифа присутствует, но я и прочие, так сказать, ученые придерживаются мнения, точнее, ну, не прочие ученые, а имеется в виду авторитетные ученые. Егор, ты еще не ученый. Да, я просто оговорился. Имеется в виду, что я придерживаюсь точки зрения ученых, что подвиг был, но мифологическая сторона, она определенно присутствует, но она небольшая, и опираться на нее и делать ее, ну, имеется в виду, как вам сказать, ты даже... Ну, Егор, ты уже в своем выступлении отчасти ответил на вопрос Шамиля Рашидовича. Действительно, ты попытался построить свой доклад и с позиции концепции патриотизма, с одной стороны, патриотического воспитания, но с другой стороны, с позиции концепции критического мышления. Да? То есть мы все имеем представление о том, что по Великой Отечественной войне особенно много разных фальсификаций, много мифологем, но также мы знаем, что мифологемы многие, они имеют положительное влияние, положительное значение. И, конечно же, особое место и в школьном курсе, и в целом в истории войны играют героические символы. Вот эти символы, они есть у каждого государства СНГ, скажем так, да, нынешнего. Есть индивидуальные символы, есть коллективные символы, как 28 панфиловцев. И их подвиг, конечно, мы должны помнить об этом подвиге, чтить и передавать нашим поколениям, молодому поколению. Ну и при этом, конечно, мы должны в то же время и думать о какой-то исторической объективности. Спасибо большое, Егор. Если есть коллеги из Беларуси, из Узбекистана, какие-то вопросы, вы тоже не стесняйтесь, задавайте студентам. Нет вопросов? Нет вопросов. Спасибо. Ну вот, наконец, у нас появился Ташкент, Национальный университет Узбекистана. Связь наладилась.
Сиддиков Миршот. Отзывы зарубежной прессы о Тегеранской конференции. Ассаламу алейкум, уважаемые учителя, уважаемые участники. Сегодня я рад принять участие в Всероссийской онлайн-студенческой научной конференции «Актуальные проблемы научных исследований». Сегодня я участвую в статье под названием «Отзыв зарубежной прессы о Тегеранской конференции». Период с 28 ноября 1943 по 1 декабря одна из важнейших событий в истории, потому что в этот день произошла долгожданная воссоединение Второй мировой войны. То есть премьер-министр Великобритании Уинстон Черчилль, председатель Совета народных комиссаров СССР Иосиф Сталин и президент США Франклин Рузвельт впервые встретились в Иране, Тегеран. Конференция была посвящена эффективному ведению боевых действий, совместной борьбе с немецкими нацистами и открытию Второго фронта, что было важнейшей задачей. Во время войн Большая Тройка никогда раньше не проводила трехсторонних конференций. Именно в Тегеране встреча лидеров трех великих держав и подъем дипломатических отношений между двумя странами на новый уровень имеют значение как историческое событие. Это, в свою очередь, создавало благоприятные условия для преодоления военных политических препятствий на пути к победе. Конференция трех союзных лидеров в Тегеране не осталась незамеченной иностранными СМИ. В частности, главной темой периодических изданий США, Великобритании, СССР, Канады, Ирана и других стран стала первая встреча Большой Тройки. На первых полосах газет были фотографии глав государств. Было также некоторые теплые отзывы об объединении этих союзников во время войн против немецкого государства. Другими словами, давайте ознакомиться с отзывами и комментариями об этой конференции в зарубежной прессе. Что британская пресса писала о конференции трех союзных лидеров в Тегеране в выпуске британских газет от 7 декабря, содержание отчета Тегеранской конференции, отчет о встрече трех государственных деятелей, подробности церемонии передачи Сталинградского меча, дипломатические аналитики. Британская пресса и радио прокомментировали заявление трех государств. После Тегеранской декларации война будет иной, пишет Daily Express, ссылаясь на декларацию по Ирану, газета пишет: эта декларация является декларацией надежд для малых народов и в то же время декларацией разрушения для крупных агрессоров. Конференция трех союзных лидеров в Тегеране также широко освещалась в американской прессе. Обнародование декларации в Тегеране вызвало большой интерес у американцев. Газеты, опубликованные вечером 6 декабря, озаглавили декларацию Тегеранской конференции, подчеркнув решение конференции по военным вопросам. Уоллес, вице-президент США, сказал, что заявление Тегерана является источником огромной радости для честных людей во всем мире. Таким образом, Тегеранская конференция стала важным шагом в объединении союзников против фашистских государств. Тегеранская конференция была одним из важнейших политических и исторических событий первой половины XX века, и мировой СМИ сосредоточили на ней внимание. Совместная борьба Большой Тройки и немецкими нацистами и открытие Второго фронта освещалось на первых полосах газет. Кстати, и об этой исторической конференции
опубликованные в газетах военного времени, до сих пор являются ценным источником. Спасибо. Спасибо большое. Очень лаконично вы выступили. Скажите, пожалуйста, Миршот, на каких источниках построен ваш доклад? Газета «Красный Узбекистан». Красный Узбекистан. А вот отзывы зарубежной прессы, здесь есть какие-то особенности, которые бы выделяли какой-то субъективизм, что ли, о этой конференции? Washington Post, New Times Herald. То есть вот эти американские газеты, да? Да, да. Ну, они как вот в восхитительных чертах, восторженно писали. Какие вопросы Тегеранской конференции они освещали в первую очередь? Вот еще раз можно? То есть там положительные были отклики о конференции? Да, Анна, пожалуйста. Положительные. Спасибо большое. Следующее выступление Максютова Алексея, студента Бурятского государственного университета имени Доржи Банзарова на тему «Хабаровский процесс 1949 года. Взгляд из 21 века». Алексей. Здравствуйте, меня хорошо слышно? Да, замечательно. Так, презентация моя появилась? Да, видно. Спасибо. Здравствуйте, уважаемые участники нашей секции. Меня зовут Максютов Алексей. Действительно, я студент Бурятского государственного университета имени Доржи Банзарова. Мой сегодняшний доклад называется «Хабаровский процесс 1949 года. Взгляд из 21 века». Все мы понимаем, что осуждение руководства стран-агрессоров явилось закономерным этапом в процессе завершения Второй мировой войны. Так часто можно услышать о Нюрнбергском, Токийском процессах, однако Хабаровский военный трибунал в этом отношении зачастую обходят. В расчете изменить ситуацию, не допустить пересмотра итогов Второй мировой войны, в сентябре 2021 года в Хабаровске был организован даже специальный форум. Приветствуя его участников, президент Владимир Путин выразил надежду, что форум внесет весомый вклад в глубокое осмысление исторического наследия Хабаровского процесса и его значения для современности. Однако, можно ли рассмотреть вопросы, связанные с судом над создателями бактериологического оружия в рамках одного лишь форума? На наш взгляд, данная тема заслуживает дополнительного внимания. Вместе с тем, анализировать события Хабаровского процесса, по нашему мнению, недопустимо без понимания его историографии. Ее обзор подтолкнул нас к собственному исследованию, в котором мы попытались определить историографические особенности современных публикаций по данной теме. Так, в 2009 году Владимир Алексеевич Барышев, наш коллега, кстати, из Беларуси, Витебский университет, опубликовал статью «Хабаровский судебный процесс над японскими военными преступниками», и в ней развил тему влияния Хабаровского трибунала на дальнейший ход событий в условиях холодной войны. По его мнению, процесс оказал воздействие на запрет бактериологического оружия, имея в виду, конечно же, Конвенцию 1972 года. В статье подчеркивается, что военный суд 1949 года подзабыт современными юристами и историками. В связи с этим Владимир Алексеевич призвал активизировать дальнейшее изучение событий Хабаровского процесса современной наукой. В том же 2009 году вышла статья Бориса Григорьевича Юдина, в которой автор использует воспоминания главного переводчика трибунала Георгия Георгиевича Пермякова. Отличительной чертой данного исследования является качественный анализ этической стороны экспериментов над узниками отряда номер 731, скрывшихся в ходе следствия 1949 года. После некоторого перерыва в 2015 году появляется сразу несколько знаковых работ, которые по сравнению с предыдущими, о которых я только что говорил, базируются на ранее неиспользованных данных, в том числе данных периодики и архивных материалов. Кроме того, Виктория Валентиновна Романова, это автор
одной из таких публикаций, утверждает, что сбор информации по бактериологическому оружию начался как Советским Союзом, так и Соединенными Штатами Америки сразу после договора о капитуляции Японии. Таким образом, она пытается показать, что судебный процесс 1949 года тщательно готовился и инициативу его проведения реализовал именно Советский Союз, в общем-то из-за противостояния с США. Василий Степанович Христофоров указывает на то, что бактериологическая лаборатория была создана японцами еще в 1931 году. Данное замечание имеет большое значение для современной историографии Хабаровского трибунала, поскольку отчетливо диссонирует с выводами по этому поводу советских историков. По мнению Василия Степановича, в ходе допросов на Хабаровском процессе выяснилось, что Японии, в общем-то, пришлось, скажем так, изыскивать новые виды оружия из-за дефицита сырья, как тогда утверждалось. Интересны и представлены исследователям данные по национальному составу испытуемых в отрядах номер 731 и номер 100. В 2017 году опубликовано исследование Дмитрия Владимировича. Занимаясь изысканиями по истории японского оружия массового уничтожения, он подчеркивает, что Хабаровский процесс имел открытый характер. Все желающие, после того, как они получили билеты, могли присутствовать на его заседании. Однако, прошу прощения, особо выделяется автором большое значение трибунала для Китая, который под воздействием происходившего в СССР осуждения военных преступников провел в 1956 году подобный аналогичный судебный процесс. Далее, на наш взгляд, необходимо рассмотреть одно из недавних, свежих, так скажем, исследований уже упоминавшегося мной Василия Степановича Христофорова. В нем автор подробно разбирает противоречия, возникшие между Советским Союзом и США еще в ходе Токийского процесса, и, что самое главное, точно указывает нормативно-правовое основание для проведения Хабаровского трибунала. Это секретное постановление ЦК ВКПБ и Совета министров СССР под номером 4284-1788-С. Помимо известных отрядов номер 731 и номер 100, пишет Василий Степанович, японские военно-бактериологические подразделения существовали в Северном, Центральном, Южном Китае, имели под собой широкую сеть филиалов, которые, по мнению ученого, являлись опорными пунктами для возможного нападения на СССР. В этом уже в 2021 году можно вновь наблюдать возросший интерес к истории Хабаровского трибунала. Совсем недавно был опубликован ряд новых работ по этой теме. В той или иной степени, можно сказать, авторы этих статей сходятся на том, что вообще сам факт осуждения на Хабаровском процессе бесчеловечного отношения к военнопленным и мирному населению имел огромное политическое значение для международного сообщества и послужил одним из поводов для совершенствования международных норм. Таким образом, нами были изучены основные научные публикации, посвященные Хабаровскому процессу 1949 года. Исходя из вышеизложенного, можно сделать ряд заключений, которые вы видите на слайде. Во-первых, стоит отметить, что наблюдается постепенное расширение источниковой базы. Исследователи все чаще обращаются к рассекреченным ныне архивным документам, к источникам личного происхождения и периодики. Во-вторых, нами прослеживается определенный рост интереса к истории Хабаровского процесса в научной среде. Увеличивается как общее количество работ по сравнению с предыдущими десятилетиями, так и попытки их тематического разнообразия. В-третьих, основу научной литературы по Хабаровскому процессу составляют все-таки публикации статейного характера. За последние десятилетия нами не было, к сожалению, выявлено ни одной специальной монографии по теме. В-четвертых, разработкой вопроса истории Хабаровского процесса занимаются в основном специалисты юридического профиля, а не историки. Это создает, на наш взгляд, определенные диспропорции в плане научного освещения разных сторон истории военного трибунала 1949 года. Все это актуализирует важность изучения не только событий Второй мировой войны, но и тех процессов, подводивших ее итоги, что будет способствовать формированию объективной картины исторической памяти по истории данного вооруженного конфликта. Я благодарю всех за внимание и готов, в общем-то, ответить на интересующие вас вопросы. Спасибо большое
Алексей Эдуардович, за выступление. Действительно, здесь тоже, наверное, по этой теме есть о чем поговорить. Хабаровский процесс, он как бы менее известен и, наверное, менее изучен, как вы правильно отметили, на монографическом уровне, чем, скажем, нюрнбергские, токийские процессы. Ну вот недавно была демонстрация премьера документального фильма «Хабаровский процесс». Вот я имел, значит, ну, счастье или несчастье присутствовать на премьере этого фильма в Общественной палате РФ в Москве, где проходил международный форум без срока давности, посвященный проблемам геноцида в годы Великой Отечественной войны. Вот обязательно, если не видели, посмотрите этот документальный фильм «Хабаровский процесс». В своих выводах вы отмечали то, что еще предстоит историкам уделить больше внимания этому трибуналу хабаровскому, чем юристам. Вот как вы думаете, как вы считаете, Алексей, какие аспекты Хабаровского процесса 1949 года еще недостаточно изучены историками? Спасибо за вопрос. Вообще отвечать на него достаточно трудно, поскольку вообще архивные документы, к сожалению, основная их масса до сих пор современным специалистам, в том числе и историкам, недоступна, к сожалению. Хотя постепенно, как я уже отмечал, документы все-таки рассекречиваются и увеличивается объем публикаций, в общем-то, но хотя они все составляют, вот я выразился правильно, что они все статейные, по большому счету. Это связано с тем, что очень мало архивных документов. Все базируется сугубо на том, что уже, в общем-то, изучено. Если архивные документы в большей степени рассекретятся, тогда, может быть, мы увидим и исторические, новые исторические исследования, более качественные и более объемные по разным аспектам Хабаровского процесса. Опрометчиво заявлять, какие именно это будут аспекты, наверное, я сейчас не возьмусь, потому что я сам не видел данных документов. Но вот ваша статья, она в основном историографического характера. Вот на основе этой историографии вы же можете нам сейчас еще раз сказать, какие же стороны изучены, что изучено хорошо? Очень хорошо изучен международный контекст, имеется в виду Хабаровский процесс на фоне событий Холодной войны, которая как раз в эти годы и развернулась, набрала особую силу. Очень хорошо, на мой взгляд, изучено последствия Хабаровского процесса для международного сообщества, в том числе и принятие Конвенции о запрете бактериологического оружия 1972 года, о влиянии вообще Хабаровского процесса, в том числе на соседние государства, которые были подвергнуты агрессии милитаристской Японии, например, Китай. Пытаются ученые изучать аспекты Хабаровского процесса, в том числе то, что было выяснено на данном трибунале в плане медицины, в том числе в плане биоэтики. Так что вот здесь подвижки определенные есть, безусловно. Но они основную массу свою составляют именно в юридическом контексте, не в историческом как раз. Спасибо большое за развернутые ответы. Спасибо. Следующее наше выступление Николай Бондарь. Это студент Санкт-Петербургского государственного университета телекоммуникации имени профессора Бонч-Бруевича. Тема «Основные итоги 20-летней миссии США в Афганистане». Да, здравствуйте. Меня хорошо слышно? Да, слышно. Презентацию видно? Да. Все, отлично. Моя тема сегодняшнего доклада – это основные итоги 20-летней миссии США в Афганистане. И актуальность данной темы выражается в том,
что 11 сентября 2001 года был совершен террористический акт в США, город Нью-Йорк и ряд других городов, после чего США объявила войну всем террористическим организациям. В 2001 году ввели войска в Афганистан, и 31 августа 2021 года был произведен вывод войск. В связи с этим весьма актуальным нахожу проследить всю деятельность США в Афганистане и подвести основные итоги 20-летнего пребывания. И, собственно, о ходе военной кампании. В октябре 2001 года в Афганистане вновь началась война. К 7 декабря войска США контролировали почти всю территорию государства. В ходе Боннской конференции было принято решение о формировании временного правительства Афганистана, однако борьба на этом не закончилась, а напротив приняла характер партизанской. Настроение против действующего правительства было настроено негативно, так как оно поддерживало деятельность иностранных войск, что, по мнению населения, являлось деструктивным для страны. После вступления в должность президента США в январе 2009 года Барака Обамы было объявлено о необходимости пересмотра стратегии в Афганистане. Таким образом, было обозначено 3 основных направления: военное содействие афганской армии для дальнейшей передачи полномочий, помощь гражданскому населению в дальнейшей интеграции и координация и углубление сотрудничества с Пакистаном в рамках борьбы с терроризмом. Также было поставлено решение о переходе ответственности за обеспечение безопасности страны к 2014 году местным властям. 28 декабря 2014 года состоялся вывод войск стран НАТО. К февралю 2017 года действующее правительство Афганистана контролировало менее 60% территории страны. С избранием Джо Байдена новым президентом США в 2021 году была пересмотрена вся деятельность за время пребывания США в Афганистане. Было принято решение, согласно которому 1 мая 2021 года начнется вывод войск США из страны. В итоге последний американский солдат покинул афганскую территорию 31 августа. За 20 лет конфликта в Афганистане погибло около 2500 американских солдат. 20,5 тысяч было ранено. Потеря натовского контингента войск составила около 1150 солдат убитыми. Это следует из последнего доклада американского инспектора Сигар по делам восстановления Афганистана, который был выпущен в августе. За пределами вооруженной борьбы с исламистами деятельность США в Афганистане была направлена на формирование государственности по демократическому примеру. США выделяли огромные средства на политические, социальные и экономические нужды. Однако за время 20-летнего присутствия уровень коррупции в стране только увеличивался, в связи с чем специальная инспекторская служба по восстановлению Афганистана проводила расследование. 80-90% выделенных средств тратились не по назначению. За все время было сооружено только 2 завода по производству грифельных карандашей в Кабульской провинции и по производству Кока-Колы, тоже в Кабуле. В стране долгие годы не решался фармацевтический и продовольственный кризис. Распределение гуманитарных грузов было также неэффективным, так как чаще всего их перехватывали либо террористы, либо отдельные клановые группировки. Также необходимо отметить, что с самого начала военной операции США ставили перед собой задачу не только борьбы с терроризмом, но и противодействия международному производству наркотиков. И таким образом на данный момент Афганистан вышел на 2-е место в мире по производству марихуаны и гашиша, а по данным ООН за все время пребывания НАТО в Афганистане производство мака увеличилось в десятки раз. Исходя из вышеперечисленного, можно сделать вывод, что в Афганистане развернулась гуманитарная катастрофа,
по индексу человеческого развития Афганистан занимает 171 место из 188 стран. Во многом это следствие деятельности проводимых американцами и их союзниками в стране мероприятий. На восстановление страны и экономики было выделено около 145 миллиардов долларов, однако масштабные проекты так и не были реализованы, а пришедшее после свержения талибов правительство стало одним из самых коррумпированных. Таким образом, уничтожение группировки Талибан, противодействие террористическим организациям и установление демократического режима в стране были фактически провалены. Несмотря на критику со стороны других держав, США никогда не отчитывались перед мировым сообществом за проводимые ими действия. Были совершены авиацией США удары по позициям Талибана, где проживало мирное население Афганистана. И также американских солдат американских солдат обвиняют в преднамеренных убийствах гражданских лиц. Один из подобных случаев произошел в марте 2012 года, который был назван Кандагарской резней. Сержант Роберт Бейлс устроил акт линчевания, убив 16 мирных жителей и ранив 6. Среди убитых 9 детей. 11 человек были членами одной семьи. Сержант был задержан и приговорен к пожизненному заключению, несмотря на требования афганских властей устроить суд на их территории. Этого не случилось, его все равно экстрадировали в Америку. Подводя итоги 20-летнего пребывания США на территории Афганистана, можно сказать, что американское правительство так и не смогло понять реалии афганского мира, что во многом послужило причиной провала. В первую очередь стоит выделить сохранившийся до современности родоплеменной уклад жизни и глубочайшую культурную пропасть между афганскими племенами и евроатлантической цивилизацией. США пытались навязать афганским институтам западную цивилизационную модель, которую население и правительство просто не могло понять. За 20 лет деятельности США в Афганистане в стране развернулся кризис намного масштабнее, чем приход Талибана к власти в 1996 году. Важнейший итог таков. Америка потеряла около $1 триллиона и около 2500 солдат, практически не достигнув поставленных задач. Власти Вашингтона воспользовались кризисной ситуацией в регионе для достижения интересов своей политики безопасности, тем самым создавая хаос, который им оказался не подконтролен. Всем спасибо за внимание. На данном слайде вы можете увидеть источники и литературу, которой я пользовался при составлении данной статьи. Можете задавать вопросы. Да, Николай Алексеевич, спасибо, у вас было очень интересное, содержательное сообщение. Значит, в связи с этим у меня вот вопрос, который вот больше касается даже не той фактологии, которая она у вас была действительно такая обширная, богатая, насыщенная, а вот больше к выводной части вашего доклада. Значит, вы сказали, что... Да, значит, вывод такой, что те меры, которые, значит, вот, или те изменения, которые, сама администрация, в общем-то, с подачи, безусловно, американских и других западных кураторов пыталась привнести в жизнь афганского населения, они, просто-напросто не привились вот на этой земле. Вот как вы считаете, какова вот причина такого неутешительного итога? Это были просто сами по себе непродуманные меры, которые, допустим, просто такие вот, просто как бы, вот просто непродуманные меры, не вполне, не до конца продуманные меры. Либо же цивилизационный разрыв между вот пришлым вот этим Западом и, собственно, афганским обществом, он настолько велик, что просто там любая попытка привнесения каких-либо других стандартов жизни, она заведомо обречена на неуспех. Спасибо. Спасибо за вопрос. Мое мнение таково, что все-таки в Афганистане наибольшее значение играет цивилизационные различия между евроатлантической цивилизацией и
восточно-исламской. В связи с тем, что ценности, которые исконно на Западе являются обычными, для Афганистана они просто-напросто непонятны. И деятельность, которую США проводила в Афганистане, она для афганского населения и правительства в целом просто-напросто казалась, иными словами, чудной. В основном афганские власти видели в этом только возможность получения выгоды для самих себя, даже не для населения. Я, надеюсь, ответил на ваш вопрос. Да, все, спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Следующее выступление Урчевой, студентки Стерлитамакского филиала Башкирского государственного университета. Тема «Женский вопрос политической практики Турецкой Республики». Так, добрый день. Итак, как уже сказали, меня зовут Виктория, и сейчас я бы хотела вам рассказать тему своей статьи. Тема моей статьи «Женский вопрос политической практики Турецкой Республики». Немножко, Галина, немножко, так, Виктория немножко фонит. Ага, секундочку, извините, пожалуйста. Так, пока Виктория настраивает микрофон, коллеги, спикеры, просьба не покидать пределы конференции до ее завершения, чтобы мы смогли немножко подвести потом итоги. У нас немного осталось выступающих. Пожалуйста, Виктория. Да, спасибо. Итак, изучение женского вопроса, определение места и роли женщины в обществе в целях предотвращения равных условий в политической, социальной, экономической и культурной жизни общества, свободного выбора женщины формы реализации своего профессионального и творческого потенциала остается актуальной сферой науки, современности и прошлого в целом. Статус женщин на Востоке дифференцирован и неоднозначен. Современная наука не обладает точными знаниями о характеристике гендерного взаимодействия в самом далеком прошлом. Продолжительное время в истории стран и народов положение женщины и признание ее прав в обществе отставало от признания прав мужчины. Они не имели права на публичное выражение своих мыслей и идей, участие в делах государства. Особенно отчетливо данная тенденция прослеживается в обществах традиционного типа. На сегодняшний день уровень развития того или иного государства измеряется степенью проявления социальной дискриминации по признаку пола с одной стороны и самореализации представительниц женского пола в социуме с другой. Это актуализирует рассмотрение статуса женщин в исламском культурном пространстве Ближнего Востока, а в частности в Турецкой Республике. Идея эмансипации женщин в исламских государствах Востока зарождается примерно наравне с государствами Запада. В связи с тем, что Турецкая Республика находится на стыке Запада и Востока, там происходит своеобразная борьба, то есть столкновение западных и восточных традиций. То есть, с одной стороны, это тенденция конфронтации традиционализма, стремление сохранить сложившиеся веками тенденции и ценности, а с другой стороны, модернизации, применения стран Западной Европы. В 1923 году к власти в Турции приходит Кемаль Ататюрк, определивший новую траекторию развития государства и структурообразующих аспектов его функционирования на основе светских признаков. Одним из главных достижений Кемаля Ататюрка стала Конституция 1924 года. Закрепление прав женщин в законодательстве республики началось с принятия Конституции 1924 года, где отмечалось право женщин избирать и быть избранными, а также получать образование. Виктория, извините, презентация застыла на одном месте. Сейчас, секундочку. Сейчас видно? Да, 24-й год здесь появился, Конституция. Все хорошо. То есть это уже шестой слайд. Да, все правильно.
Вследствие изобретения данной Конституции в 1935 году на первых парламентских выборах в республиканской Турции приняли участие 48% женщин, из которых в состав парламента вошли 17 представительниц женского пола. Следовательно, государственные меры, проводимые под руководством Ататюрка, способствовали законодательному закреплению прав женщин. Которые получили способность распоряжаться своими трудовыми способностями, выбирать род деятельности и профессию. Далее, в 50-е годы, в связи с конфронтацией в политической системе, процесс женской эмансипации находился в подвешенном состоянии. Общественные деятели, которые придерживались позиции секуляризации социальной жизни, предлагали дальнейшее развитие мер по улучшению положения женщины. В свою очередь, представители религиозных конфессий рассматривали вариант лишения основных гражданских прав у женского населения. То есть, несмотря на то, что время двигалось и проходили десятилетия, все равно вопрос оставался актуальным. И находились люди, которые сопротивлялись Конституции и участию женщины в государственных мероприятиях. На рубеже 80-х, 90-х годов правительством Турции был взят курс на проведение неолиберальных экономических реформ. В 1986 году Турция, став полноправным участником ООН, присоединилась к Конвенции о ликвидации всех форм дискриминации в отношении женщин. Именно данное событие определило основные тенденции в решении женского вопроса в Турции. В период с 40-х по 90-е годы 20 века проблематика, касавшаяся положения женщин в Турецкой Республике, попадала в фокус внимания широких кругов общественности, где были представлены приверженцы разных мировоззренческих и политических воззрений. Таким образом, на основе представленных фактов мы сделали вывод, что социально-культурные перемены 20-го столетия содействовали тому, что у женщин появилась возможность расширить список своих традиционных социальных ролей, что не могло не привести к изменению социального статуса женщин в общественно-политической сфере. Развитие различных женских движений способствовало возрастанию интереса исследователей к изучению роли и образа женщин в социуме и религии. Вовлечение женщин в социальную и политическую жизнь сопровождалось некоторыми особенностями. Его необходимость обосновывать историческими примерами, имевшими связь с исламскими государствами. Женская включенность в решение ряда общественных задач и проблем начиналась с благотворительности, которая всегда очень высоко ценилась в мусульманских традициях. Далее, исходя из этого, мы провели исследования современных ученых, которые тоже задаются данным вопросом, и сделали вывод, что в современной Турции, как и во многих исламских государствах, продолжаются дискуссии, которые представляют точку зрения на статус, права и обязанности женщин как границу между позициями светских и религиозных кругов. На этом мой доклад подошел к концу. Спасибо большое за внимание. Будут ли у вас какие-нибудь вопросы? Спасибо, спасибо, Виктория. Спасибо. Значит, Виктория, у меня такой вопрос. Все-таки вот вы не уточнили хронологические рамки своего доклада. Какой конкретно вы период берете? Весь 20 век, какую-то его часть или, значит, вот, понимаете, потому что вы сами знаете, во-первых, общество вообще всегда развивается, в жизни она не бывает неизменной, тем более вот такой интересный регион, как Турция, которая, значит, как раз в это время переживала такие интересные трансформации. Ну и в частности, конечно, поскольку там сильно влияние ислама, роль женщины, она такая достаточно специфическая. Вот поэтому мне бы просто хотелось, вот, чтобы вы уточнили, о каком именно периоде вы говорите. Спасибо большое за вопрос. Вообще мы изучали весь 20 век, то есть с прихода Кемаля Ататюрка до конца 20 века. Но упор мы сделали именно на начало и конец 20 века. Ну, я вам тогда могу сказать, что Кемаль Ататюрк пришел к власти не в начале, не уже так, где-то ближе, первой четверти 20 века. Вот, так что не сам, да, потому что там еще в это время была Османская империя. Ну, в любом случае, там был еще другой режим. Ну, понятно, хорошо. Просто тогда на будущее вы точнее вот уточняйте, когда вы говорите в докладе, вот какой конкретный период вы имеете это в виду, потому что для историков это вообще важно. А вот применительно к вашей теме это вообще, можно сказать, даже принципиальное значение имеет. Спасибо.
Виктория, позвольте еще один уточняющий вопрос. Вот в названии вы вынесли женский вопрос в название, да? Вот раскройте, что вы понимаете под женским вопросом. Что это такое женский вопрос? Да, спасибо за вопрос. Конкретно я понимаю это как приход женщины не только, как сказать, к власти, а именно дарование ей прав и свобод. Именно вот переход от традиционного общества именно уже к современности. То есть проблема женского вопроса заключается в даровании прав и свобод женщинам. Ну, вроде бы сейчас уже Турция не находится в традиционном обществе, находится, наверное, в информационном обществе, да? Вот там как сейчас женский вопрос решен все-таки в современной Турции? Но опять-таки нужно смотреть в разных частях государства. Вообще в большей мере да, но зависит от того, в какой части проживает та или иная семья. То есть некоторые все-таки следуют традиционным установкам, к которым привыкли с давних времен, но большинство все-таки уже развитое государство. Спасибо за ответы. Спасибо. Следующее наше выступление Анастасии Четвериной, студентки Уральского федерального университета имени первого президента России Бориса Николаевича Ельцина, город Екатеринбург. Пожалуйста, Анастасия. Так, да, здравствуйте, меня слышно? Да, их слышно и видно. Угу. Так. Угу. Я студентка третьего курса Уральского федерального университета, обучаюсь на факультете международных отношений, и моя тема – анализ эффективности мягкой силы как инструмента формирования национального имиджа Испании в Латинской Америке. Вообще термин «мягкая сила» появился в последнем десятилетии XX века. Его основоположником является американский политолог Джозеф Най. В своих работах «Рожденный быть лидером. Меняющаяся природа американской силы» и «Мягкая сила. Средства достижения успеха в мировой политике» он описал особенности этой концепции и ее применение Соединенными Штатами. Вслед за США многие страны стали обращаться к мягкой силе в своей внешней политике для влияния на международные отношения. На сегодняшний день вершину рейтинга мягкой силы по версии консалтинговой компании Brand Finance занимают такие государства, как ФРГ, Япония, Великобритания, Канада и Швейцария. И хотя Испания в данном рейтинге не попала в первую двадцатку, процесс ее перехода к мягкой силе уникален с точки зрения условий, в которых государство находилось в конце XX века. Кардинальная смена политического режима после смерти Франциско Франко и международная изоляция. На сегодняшний день тема мягкой силы становится все популярнее среди политических и научных деятелей по всему миру. В частности, в России исследованиями мягкой силы занимаются такие исследователи, как Борзова, Николашвили, Русакова, исследователи Рудуэн, Филимонов и другие. В Испании также эта тема находит свое отражение в отчетах Института Элькана и работах таких исследователей, как Хавьер Ноя, Ильяна Оливье и другие. Мягкая сила, согласно Джозефу Наю, это способность оказывать влияние на других не через применение принуждения, а через поиск союзников, убеждения, создание притяжения в целях достижения результата, выгодного государству. Иными словами, с помощью привлечения. Основными инструментами мягкой силы являются привлекательная культура, легитимная внешняя политика и политические ценности, которые государство транслирует в своей внутренней и внешней политике. Основным показателем мягкой силы является ее привлекательность ее национальной марки или национального бренда. Национальный бренд – это то, как воспринимают страну за рубежом, общественное мнение об органах власти, уровень культуры и образования, социально-экономической ситуации, привлекательность к посещению страны, восприятие ее культурно-исторического наследия и доверие к экспортируемым товарам и услугам. Составлением рейтингов национальных брендов занимаются аналитические агентства и консалтинговые компании, такие как Brand Finance, Future Brand, Portland. В Испании исследованием национального бренда занимаются Королевский институт Элькана и Центр международных отношений Барселоны.
В индексе национальных брендов, составленном агентством Future Brand, в 2005 году Испания не попала в первую десятку стран по привлекательности национальной марки, несмотря на свои историко-культурные достопримечательности, выгодное географическое положение и распространенность испанского языка. Испанский язык является вторым языком в мире по количеству коренного населения, говорящего на нем, после китайского языка. После этого правительство Испании стало уделять все больше внимания направлению мягкой силы, а в испанской научной мысли стали чаще появляться исследования, посвященные ей и ее национальному бренду. Сейчас прошло более 15 лет с того, как Испания начала активно применять мягкую силу, и таким образом можно проанализировать ее эффективность в разрезе нескольких десятилетий. Таким образом, актуальность моего исследования определяется возрастающей популярностью мягкой силы в мире и возможностью оценить ее эффективность на примере Испании. Кроме того, Испания обладает уникальным своего рода ресурсом для концентрации усилий. Это целый регион Латинской Америки. Первым крупным источником, посвященным испанскому национальному бренду, стал рабочий документ «Символическая сила государств», составленный в 2005 году исследователем Института Элькана Хавьером Ноя. Согласно Ное, мягкая сила – это не противоположность жесткой силы, а ее продолжение. Таким образом, экономическая и военная мощь государства становится основой ее международного бренда, а ее культурная, языковая и информационная политика и уровень демократического развития способствуют укреплению страны в мире и определяют ее уровень мягкой силы. Мягкая сила Испании и Латинской Америки строится вокруг давних исторических связей и культурной языковой политики. Благодаря государственному статусу испанского языка в странах Латинской Америки, таких как Аргентина, Мексика, Чили, всего 19 из 33 стран Латинской Америки имеют государственный статус испанского языка. Благодаря этому распространяется испанская музыка, литература, кинематограф, что ведет к расширению экономического и политического влияния Испании в регионе. На сегодняшний день испанский язык выступает инструментом для межрегиональной интеграции. С 1991 года проводятся ибероамериканские саммиты на испанском и португальском языках. Их цель – построить экономическое и политическое взаимодействие на основе культурной общности как раз-таки Испании и Португалии со странами Латинской Америки. Участниками таких саммитов на правах ассоциативных членов являются европейские страны, такие как Франция, Бельгия, Нидерланды и Италия. Таким образом, при активном сотрудничестве Испании укрепляется экономическая культура. Извините, Анастасия, у вас тоже презентация не сработает. У нас тут не работает презентация. У вас слайд. Не листает. Какой слайд сейчас? Вот как обложка была, так и есть первая. Странно, я все листала. Коллеги, остальным видно было? Так, я листаю. Ну да, вы кратко прокомментируйте, если можно тогда. Ну вот составляющая национального бренда, рейтинг мягкой силы за 2021 год, индекс национальных брендов за 2005 год, по которому Испания не попала в первую двадцатку стран. Вот, собственно, страны, которые говорят на испанском языке в Латинской Америке, на португальском говорят только в Бразилии. Продолжим про международную интеграцию. Таким образом, в результате проведения этих саммитов и при сотрудничестве с Испанией укрепляется сотрудничество между Евросоюзом и Латинской Америкой. 26 января 2021 года правительство Испании во главе с премьер-министром Педро Санчесом опубликовало новую внешнеполитическую стратегию на ближайшие 3 года. В стратегии подчеркивается ведущая роль Испании в отношениях Латинской Америки и Евросоюза и планируется продолжение культурного обмена и заключение соглашений Евросоюза с торговым блоком Меркосур. С 1997 года проводятся международные конгрессы испанского языка, организуемые Институтом Сервантеса, с целью создания единого испаноговорящего сообщества. Всего проведено уже 8 конгрессов в испаноговорящих странах, на них обсуждалось разнообразие испанского языка, его экономический потенциал, этика употребления в СМИ и другие. Мероприятия в рамках этих конгрессов способствуют укреплению позиций испанского языка и сотрудничеству испаноязычных стран. Надеюсь, видно следующий слайд.
В результате усилий правительства Испании в 2009 году Испания заняла 10-ю строчку рейтинга Future Brand. В 2012 году был создан специальный проект «Марка Испании», с целью которого было улучшение международного имиджа страны. К 2018 году этот проект проявил свои положительные и отрицательные результаты, на основе которых был создан новый проект. В целом увеличилось доверие к национальному бренду Испании, к качеству производимых ею товаров и услуг, ее финансовая привлекательность. Общая оценка Королевства Испании возросла на 0,74 пункта по 10-бальной шкале согласно барометру марки Испании. Однако, несмотря на то, что некоторые показатели были позитивными, многие рейтинги не показали значимого роста. В частности, оценка Королевства Испании по разным аспектам вы можете видеть на слайде. Самую низкую оценку здесь получила экономическая и политическая жизнь, привлекательность страны для инвестиций оценка 5,9, политическая жизнь оценка 5,7 и привлекательность компаний испанских оценка 6,0. В 2018 году был создан проект «Глобальная Испания», ставший заменой марки Испании. В новом проекте постарались учесть результаты прошлых лет и обратили больше внимания на подобные индексы. В 2021 году по версии Brand Finance Испания заняла 22-ю строчку рейтинга мягкой силы по сравнению с 16-м местом в 2020 году. Однако, несмотря на это, нужно учитывать, что данные рейтинги показывают эффективность мягкой силы во всем мире. При этом, говоря об отношениях Испании и Латинской Америки, можно утверждать об успешности концепции мягкой силы, а также о том, что многолетняя работа испанского правительства в данном направлении продолжается, как и продолжается работа по улучшению имиджа Испании во всем мире. Об этом свидетельствует, например, развитие и преобразование марки Испании в глобальную Испанию. Таким образом, с помощью концепции мягкой силы Испания укрепила свое культурное и экономическое влияние в Латинской Америке. Испанское правительство стало продвигать идею добровольного сближения испаноязычных государств на основе общих и равноправных, что важно, принципов развития и сотрудничества. Укрепление торгово-экономических связей и создание совместных экономических проектов привели к появлению в системе международных отношений нового макрорегиона. Он стал своеобразным символом нового порядка, основывающегося на принципах многополярности и равенства. Также Испания не ограничивается одной лишь Латинской Америкой в вопросе улучшения национального имиджа. И в настоящее время ведется работа по улучшению ресурсов публичной дипломатии, экономического влияния и по увеличению представительства Испании в международных и региональных организациях, таких как Альянс цивилизаций, Ibero-Американский саммит и другие. На этом у меня все. Спасибо за внимание, готова ответить на ваши вопросы. Скажите, пожалуйста, на каких источниках вы основываетесь? Что вы... Там были у меня источники. Ну, я понимаю, но как-то это самое конкретно. Источниками стали как раз-таки рейтинги аналитических агентств. В презентации были упомянуты Future Brand и Brand Finance. Источниками стали документы действующего испанского правительства, внешнеполитическая стратегия, принятая в 2021 году, речи испанского правительства, показатели именно испанских исследователей, монументальным, скажем так, документом стали работы Джозефа Ная по теории мягкой силы и работы испанских исследователей, например, Хавьера Нои. Это все я переводила с испанского. Я понимаю, а латиноамериканские источники вы не использовали? Все-таки речь идет... С испанского же. Нет, я понимаю. Но... Латиноамериканским источником стали Международный конгресс испанского языка и сайты Ibero-Американских саммитов. Они были созданы при поддержке правительства Испании, но они больше о деятельности именно в Латинской Америке и о самой Латинской Америке. Хорошо, спасибо. Анастасия, скажите, пожалуйста, чем обусловлен выбор данной темы? Выбор данной темы обусловлен интересом вообще к феномену мягкой силы с моей стороны. В настоящее время я веду работу по сравнению мягкой силы Европейского Союза и Испании. В целом также Испания, как я уже сказала, имеет уникальное условие перехода к мягкой силе, потому что после окончания франкистского режима страна находилась в условиях международной изоляции, и как такового национального бренда и не было, поэтому мягкая сила в данном случае, наверное, была единственным возможным инструментом
для формирования национального бренда, поэтому это тоже обусловило мой выбор, именно уникальность и интерес с точки зрения вынужденности Испании к использованию мягкой силы. Спасибо. Спасибо. Коллеги, мы охватили всех выступающих, всех спикеров, но давайте подведем какие-то краткие итоги. Я думаю, коллеги из Республики Беларусь и из Республики Узбекистан тоже выскажутся. Интересно будут их суждения. Мы проработали более 2 часов. В целом студенты придерживались заданного регламента. Но я уже как бы подвожу некоторые итоги. Что хочется сказать, что вот выбор вот этих выступлений, спикеров, как мы сейчас их по-новому называем, он чем был обусловлен? Ну, где-то отчасти содержанием статей, где-то отчасти проблематикой, ну и, конечно же, географией. Мы хотели охватить более широкую географию в той или иной секции. Также чувствовалась разница в самих докладах и в выступлениях, чувствовалась разница. Где-то вот были даже первокурсники, для которых это был только такой первый опыт, такой пробный шар в науку, шажок в науку. Ну и также вот чувствовалось, что были выступления уже маститых старшекурсников, бакалавров и магистрантов. Значит, и, конечно, это нормальное явление, считаю, для студенческой конференции. Было интересно, было содержательно. Ну вот, если говорить о конкретно докладах, хотя не хочется выделять лучшие, но, наверное, какие-то лучшие мы должны выделить, да, доклады и выступления. Ну, каждый доклад был по-своему хорош. Если вот говорить о студентах исторического факультета Белорусского государственного педагогического университета, очень было интересно и содержательно. По граффити и муралы мы многое для себя здесь узнали нового о культуре прошлого и современного искусства Беларуси. Жалко немножко вот презентация там, техника немножко подвела. Также вот буквально, когда я увидел вот эту статью из Беларуси «Башкиры в партизанском движении» на территории Минской области, тоже вот было очень приятно, что наши белорусские студенты нашли и подняли вот такую для нашей республики Башкортостан тему. Также хочу выделить и студентов из Республики Узбекистан, чьи работы, чьи доклады были основаны в основном на источниках прессы, на документальных источниках. И для них это тоже, это были, по-моему, магистранты, хороший опыт такой русскоязычной конференции. Также для меня было важно, и для Шамиля Рашидовича, поскольку мы как бы модераторы, важно было услышать выступление, где есть не только фактология, но есть теория, где есть проблематика, где есть дискуссионность. И в этом плане вот хочется выделить выступление наших 2 студентов, Тимура и Янбарисова, по
периоду между Мюнхенским соглашением. Также весьма неоднозначное, но, я думаю, полезное выступление Егора Савельева по подвигу 28 панфиловцев. Также историографическая статья, выступление, доклад студента из Улан-Удэ, тоже очень добротное и выступление Алексея Максютова по Хабаровскому процессу. Также хочу отметить студента Санкт-Петербургского госуниверситета Николая Бондаря, то есть по современной ситуации, миссии США в Афганистане. Тоже чувствовалось, что Николай владеет проблемой, так же, как и вот последнее выступление Анастасии Четвериной, извините, если ударение неправильно поставил, из Екатеринбурга. Тоже человек уже, мне представляется, уже не первый год занимается этой темой и тоже ею владеет, так же, как и вот, наверное, первые шаги в науку делает студентка из Стерлитамака по женскому вопросу в политической практике Турецкой Республики. То есть вот по мне все выступления, доклады были полезные, интересные. Некоторые носили фактологический характер, некоторые носили проблемный характер. За что хочу выразить всем благодарность и признательность. Самир Рашидович, меня дополните, и потом, наверное, коллеги из Беларуси и Узбекистана тоже что-то скажут. Хорошо, спасибо, Александр Закирович. Ну что ж, дорогие коллеги и прежде всего наши дорогие выступающие, наши спикеры, наши студенты, вас я хочу прежде всего поздравить с этим событием, потому что даже безотносительно тому, скажем, какое впечатление произвел доклад на аудиторию, вы, самое главное, вы приобщаетесь к научной творческой работе. И это очень хорошо. Вот с такого вашего, в общем-то, еще юного возраста вы уже узнаете, что такое наука, что такое ей заниматься, и, значит, и все тут и положительные, и все положительные, отрицательные моменты, которые так или иначе с этим связаны. Так что в этом смысле я считаю, что здесь олимпийская система. Главное не побеждать, главное участвовать. И все, кто приняли участие в этой конференции, все, кто составляли эти доклады, те, кто с ними выступали, и даже те, кто не выступал, скажем, не всем можно было предоставить слово, а просто, значит, вот прислали свои материалы на конференции, те уже оказываются в выигрыше, они делают свои первые шаги вот на научном поприще. Вот. Это, так сказать, я считаю, как самый главный итог для тех, кто участвовал в этой конференции. Вот. Ну, теперь, значит, Рустам Закирович здесь, в принципе, уже охарактеризовал, значит, все эти вот основные доклады охарактеризовал. В принципе, здесь у нас с ним такое, в какой-то степени такое коллективное решение. Но единственное, что я в качестве пожелания могу вам сказать, что вот надо всегда помнить тезис Гегеля о том, что форма – это и есть содержание. Поэтому, понимаете, форма подачи доклада, она бывает не менее важна, чем само ее содержание. Вот это в первую очередь, конечно, относится к нашему первому выступающему, Кухарскому Никите Андреевичу, конечно, который понял очень интересную проблему, значит, интересно к ней подошел, но вот, к сожалению, здесь иллюстративный материал, он как бы играл такую самостоятельную роль, а вот с этим, к сожалению, было не все в порядке. Вот. Но в основном, конечно, все доклады свидетельствуют о вашей хорошей научной подготовке, о вашей обширной эрудиции, не только по специальному вопросу, но и эрудиции в целом. И, значит, в этом смысле, конечно, безусловно, то, что вы сделали, это является определенным вкладом в науку, в нашу историческую науку. Спасибо. Спасибо, Шамиль Рашидович. Коллеги из Минска, Павел Аркадьевич, что-то скажете? Еще раз добрый день, уважаемые коллеги. Павел Аркадьевич в настоящее время ведет параллельную конференцию. Он вынужден был покинуть нашу конференцию и попросил меня заменить его. Меня зовут Александр Федорович, фамилия моя Радько, я доцент кафедры истории Беларуси и славянских народов. Ну и имею непосредственное отношение к сегодняшней конференции. Вот мои
две девочки. Одна Аня, которая выступала по теме башкиров в партизанском движении на территории Минской области. И еще одна в другой секции, Аня Романюк, Майя Романюк. Вот они как раз-таки и являлись спикерами сегодняшней нашей конференции. Поэтому мне очень приятно было принять участие в конференции. Я хочу выразить уважаемым ведущим огромную благодарность за очень хорошее ведение конференции, за доброжелательное отношение к нашим студентам. Некоторые из них, вы правильно сказали, впервые выступают на таком важном, серьезном, значимом мероприятии, как первая всероссийская онлайн-студенческая практическая конференция. Это, безусловно, очень-очень хорошо. И в целом огромное спасибо вашему университету, руководству и вам лично за то, что вы организовали такое мероприятие. Мы обязательно о нем расскажем на сайте на нашем. Мы обязательно поддержим наших студентов для того, чтобы они дальше продолжали эту работу. Мне бы хотелось еще два слова сказать относительно выступления Ани Лацидевич, вот та девочка, которая говорила о башкирах в партизанском движении. Вы знаете, когда Аня готовила эту работу, мы вместе с ней, то мы искали материалы о башкирах в партизанском движении Беларуси в интернете. И вы представляете, очень и очень мало материалов, очень и очень мало сведений о ваших земляках. А между тем их было очень и очень много. Дело в том, что у нас сложилось такое впечатление, что эта тема пока еще не изучена, что ее необходимо развивать и дальше. И в этой связи я бы хотела, и Аня обращала ваше внимание на то, что у нас в Беларуси в настоящее время создается интернет-портал, который так и звучит «Партизаны Беларуси». Вот достаточно набрать вот это словосочетание «Партизаны Беларуси», и вы сразу же попадаете на вот этот интернет-портал, который в настоящее время создается, и мы, наши студенты, принимали даже участие в его создании. Представляете, это уникальное такое мероприятие, которое организовал наш Национальный архив Республики Беларусь и издательский дом СБ «Беларусь сегодня». И там выкладываются сведения о тех 347 тысячах партизан, которые воевали с немецко-фашистскими захватчиками на территории Беларуси. И вот смотрите, только половину партизан выложил этот портал. А уже сейчас мы находим сотни людей, ну в данном случае даже башкир, которые принимали участие в партизанском движении в нашей стране. То есть фактически Аня сделала первый шаг по использованию вот этих технических возможностей для того, чтобы и дальше искать тех героев с вашей республики, которые сражались, возможно, погибли, и, возможно, где-то захоронены. Но то есть это как бы старт нового проекта можно даже сделать. Вот смотрите, ведь многие из них вернулись домой, жили, а возможно, что их именами названы где-то улицы, возможно, в каких-то музеях школьных есть сведения о них. Вот стоило бы студентам вашего университета продолжить эту работу поисковую, чтобы мы могли, чтобы мы могли исследовать всю судьбу этого человека, которого забросила судьба, опять-таки, из далекой Башкирии сюда, к нам, в Беларусь. Это очень интересная, перспективная тема. Мы аналогичную тему разрабатываем с историческим факультетом Евразийского национального университета имени Гумилева. Он находится в Нур-Султане. У нас там так звучит тема: уроженцы Казахстана в партизанском движении в Беларуси в годы Великой Отечественной войны 1941-1944 годы. И в настоящее время вот наши ребята уже собрали достаточно большой материал, собственно, который может быть основой даже для отдельного такого издания. Мы планируем его в конце года издать. И вот по аналогии с этой темой можно и разрабатывать тему, связанную с уроженцами Республики Башкортостан в партизанском движении на территории Беларуси. Аня затронула только Минскую область, а у нас и там было 10 областей в годы Великой Отечественной войны. Так что вот желательно, чтобы студенты ваши тоже заинтересовались этой тематикой. Вот. И вместе, совместно мы продолжали вот это исследование. Оно, на наш взгляд, очень интересное, перспективное. Ну и студенты занимаются этим делом с удовольствием. Позвольте еще раз поблагодарить вас, уважаемые коллеги,
за организацию конференции, за то, как здорово вы все организовали. Надеемся, что будет сборник, и наши ребята получат возможность вот похвастаться своими достижениями. Обязательно, обязательно. Спасибо за теплые слова. Спасибо за счастье человеческого общения через просторы интернета. Хорошая идея относительно проекта «Уроженцы Башкортостана в партизанском движении Белоруссии». Да, мы обязательно возьмем эту идею на вооружение и тоже подключимся к этой работе. Спасибо огромное. Республика Узбекистан, вы с нами? Сейчас, пожалуйста. Ташкент, или вы отключились? Так, ну, похоже. Неля, нет их, да? Нет. Угу. Ну, на этом, уважаемые студенты, уважаемые преподаватели, мы завершаем нашу первую международную онлайн студенческую конференцию. Это был наш первый действительно опыт. Коллеги из Беларуси нас немножко, по-моему, перехваливают. Были шероховатости, были. Но мы старались и обязательно вот этот электронный сборник в Ринсе постараемся опубликовать. Там только требования довольно-таки высокие, не менее 60% оригинального текста. Поэтому вот все те работы, а у Беларуси там процентов 90 все проходит, там все это мы опубликуем. Спасибо. Спасибо, коллеги, за участие. Всем крепкого здоровья, творческих успехов, благополучия.